Так, ребят, с горем пополам вышли в эфир. Скажите, пожалуйста, слышно? Звук нормальный? Напишите в чатик плюс, если нормальный звук. Ну, отлично. Всем еще раз привет. Вроде бы получилось запуститься сразу на две платформы. На Рутюб, у кого с Ютубом проблемы. И сразу, соответственно, сюда на YouTube. Ну что, давно не виделись. Сегодня традиционно у нас в гостях МС. Надеюсь, вы подготовили вопросы. Сейчас я включу МС сразу же, прямо сначала. И поговорим о том, что происходит на рынке. Всем привет. Слышно меня? Я вас слышу, я думаю, что аудитория тоже. Если слышите МС, еще раз плюс и кто-нибудь один или двое поставьте. Да, хорошо бы. И раздайте мне, пожалуйста, в Zoom эту картинку. Не вижу Да, я, что... я туда сейчас пока просто ничего не раздаю. Сейчас что-нибудь раздам. Все, отлично, ребят пишут. Вас, Да. вас тоже слышно. Ну, отлично. О чем будем сегодня говорить? Можем поговорить за жизнь, если не хотим о рынках говорить. Да, о чем о рынках говорить? О рынках мы уже все сказали. Да, там, правда, люди Хотя, да, мучаются вопросами. какими? Ну как, монетки пишут какие-то. Что Да, будет с монетки это эфиром, что будет с понятно. ЗИ, Все вырастет. по альтам Все он пишет. вырастет, да, все станем богатыми обязательно. Все вырастет, скоро все полетит. Очень скоро, надо просто дождаться, когда. У кого есть терпение, тот получит прибыль. У кого терпения нет, продаст в убыток. Потом пойдет всем рассказывать, что ютуберы плохие, насоветовали фиговые монеты, они не растут. Ну и вот примерно так. Мгм. Ну что, давайте тогда по рынку чуть-чуть пробежимся. Вчера был великолепный день. А, Я сегодня посмотрел. 500 миллиарда ликвидаций на ожиданиях. Это вот, кстати, еще одна история, которая говорит о том, что рынок разово может на новостном фоне выдавать сильные движения, но потом математика берет свое. Рынок восстанавливается. S&P-шка закрыла гэп и вернулась чуть выше 6000. Вот как раз таки S&P сейчас открыто. Трамп сделал очень много интересных заявлений, но не сказал про крипту. И все думали, что он обязательно должен будет это сказать на своей собственной инаугурации. Но это не так. Основные указы, которые были подписаны, касаются их внутренней экономики, все, что касается миграционной безопасности, и о том, что Америка будет великая. В целом, если говорить об S&P, конечно же, очень много индикаторов говорит о том, что оно уже достаточно хорошо перегрелось. Но это не означает, что в последней волне на битке будет какая-то история, которая загонит его куда-то в космос. Я думаю, что нет. Ключевые зоны в целом большинству, наверное, сейчас понятны. И думаю, еще какое-то время, по крайней мере, с приходом Трампа продлится у нас такое позитивное настроение. Ну, а потом, как обычно, резко все это изменится. Сейчас S&P-шка, если мы говорим именно о ней, чуть-чуть прирастает. Гэп закрыли, пытаемся выйти за границу 6,50 у него ключевой. Если прорвется к этой и закроет эту медвежью зону, медвежью ликвидность, можно так сказать, то и для биткоина будет хорошо. Это может произойти в ближайшие несколько дней. То есть основной регрессивный канал уже отработал, вышли за него. Его Это можно... какой канал? О чем вы говорите? Я говорю об S&P. График S&P у меня сейчас. Вам видно? Нет, всем вы показываете OBS-ку в Почему? бесконечности. Не Как знаю. так? Как? Почему? Ну вот. Обвеска у нас. Да, я тоже это же вижу. Странно. Я тут на S&P все показываю. Сейчас, секунду. Вот. Короче, S&P растет.
Все Стоп, это, зум. это важно, что да, важно, Зум. чтобы люди знали. Я показываю свой экран. Почему у Вы меня? показываете то, что показываете мне в зуме. Так, еще раз. Может быть. Все, я понял. Ага, Секундочку. Я ура. понял, в чем вопрос. Так, здесь зум-конференция. Вроде бы я ее обновил. Нет. Так. Сейчас еще раз мы ее обновим. С этими... Вы захват экрана сделайте, то, что да. экран показываете, а не Так, я зум-конференцию. верну. Сейчас ее. Секундочку. Я сделал захват экрана. Нет, Да, теперь у нас бежит эта заставочка, картинки с циферками мельче. да, сейчас должна появиться обратно. Зум бесконечный. Только здесь почему-то в зуме я раздал, видимо... Окно. Я понял, я раздал Захват просто зум не экрана то. macOS. Сейчас, секунду. Я в зум раздал не то. Трейдинг View открыть надо. Вот сейчас. Все будет нормально. О, отлично, ура. Тут столько кнопочек. Надо еще одно высшее образование получить, чтобы с ними разобраться. Да вы что? Без пол-литра. А я, наверное, года 2 собирался, чтобы с ОБС разобраться. Прежде чем... Сейчас видно? Все нормально? Да, все нормально, по крайней мере в зуме я вижу все, что нужно. Так, ну, значит, должны видеть и в ОБС. Или не должны? Не знаю. Пока еще туда Максим картинка пишет, не не пришла. видно. Да, не пришла. Она идет, скоро будет. Так, сейчас я... Главное, что слышно. Вы в Zoom Нет. раздаете график, а Zoom. надо график наоборот, в OBS-ку. Нет, я в Zoom раздаю график, чтобы вам видно было, и сразу же его раздаю туда, Нет, чтобы не прыгать. нет, вы его туда не раздаете. Почему? Интересно. Я вам в Telegram показываю, чтобы мы все видим. Мгм. Ладно, давайте сделаем по-другому. Отключим все и по домам. Нет, я сейчас сделаю по-другому. Я сейчас сделаю вот так будет точно видно. Я просто перекрою сейчас Zoom, а потом посмотрим еще раз. Сейчас видно? Должно быть видно. Бесконечно. Во, видно, ура. Все Почему-то, отлично. да, Бот. почему-то Zoom, захват окна, конференция Zoom, но он почему-то ее повис и все, и на одном месте. Вот, все, теперь видно. Давайте, S&P 500 растет на ожидание. Так, единственное что, чтобы вы могли, вы графики будете показывать, МС? Если Буду вы будете, обязательно. да, тогда давайте перезайдем в Zoom, потому что Zoom подглюкнул, и вы не сможете тоже раздавать. Если вы раздадите, тоже не будет видно ничего. Просто, банально. Сейчас по этой же ссылочке еще раз просто перезайдем. Вот, вроде бы перезашли, потому что, видимо, когда я OBS-ку перезагружал, она глюкнулась. Вот. Вот теперь все нормально. Да, зато у меня теперь в OBS ничего не видно. А я сейчас Ой, в не, этом, в я, зуме я не видно. выдал, В сейчас я зуме. выдам. Сейчас, Да. секундочку. О, супер. И по Теперь все идее, вижу. даже сейчас. Вижу все. Все видите? Да, вижу теперь. Англичанин мистер Хоп смотрит длинный телескоп. Видит горы и моря, А в этот облака и все равно в небеса. EBS-ку не хочет выдавать конференцию почему-то. Так вы Так. наоборот должны были macOS выдавать в Zoom, а не Zoom в macOS. Zoom надо выдавать в OBS-ку. Вот сейчас видно. Все, наконец-то разобрался. Вот сейчас все будет видно. Опять? Не-не, все нормально. Вот сейчас видно через Zoom, я стримлю уже, чтобы вы могли открывать экран. Все, О, я хорошо, запустил. да. Ура. Так, ребят, извините, пожалуйста, за технические неполадки. Теперь у вас две мышки. А вот это как убрать, я не знаю. Понятия не имею. Сейчас тоже две?
Да, два крестика теперь. Блин. А, Ладно, давайте сделаем так. Вернем окно и не буду мучиться. Вот так будет, чтобы никого не раздражало. Так будет проще. Так, что я говорил? Я уже забыл, да, что я говорил. Сломали регрессивную тенденцию на S&P, пошли в коррекцию. Соответственно, откорректировались более чем нормально. Сейчас ключевой момент, что вышли, во-первых, из нисходящего канала. И самое главное, сейчас задача стоит, это прорваться через 6.50. Соответственно, это также повлияет и на наш рынок тоже. Пока динамика нормальная, четвертая свеча на дневке рисуется, что достаточно хорошо. Вот. Здесь также видно основной ключевой уровень поддержки. Он начинается в зоне 5860 пунктов. Также неплохо себя проявляли в последнее время и NASDAQ. Сейчас он пытается вырваться из регрессивного канала, и ключевым сопротивлением выступает 19800 пунктов. Если прорвет, то высокотехнологичный сектор тоже даст нам очень хороший импульс. Ну и догоняет их Доу. Посмотрите, как он хорошо вырвался. Это старый его канал. Его можно закрыть. Очень хорошо вырвался, и у него потенциал достаточно большой. Но он в меньшей степени влияет на нас. Если говорить в целом, то сейчас для новой администрации очень важно сохранить те темпы, по крайней мере, которые были, не угробить сейчас все то, что ему оставили в завещании. И я думаю, что уже ходят слухи, по крайней мере, этого сейчас не видно, но сегодня мы кое-где это читали на Reddit. Также смотрели аналитику по некоторым бондам. Говорят, что может быть даже не повышение ставки, то есть, сейчас я покажу, что закладывает у нас сейчас ЦМЕ на ближайший, соответственно, 29 января, ну, то есть паритет без изменений. И первое снижение они закладывают только на июнь месяц. То есть пока 44%, небольшая разница между оставлением без изменений и снижением на 25 базисных пунктов. Соответственно, можно предполагать, что они даже раньше, если ситуация не будет взята под контроль, могут наоборот не понизить ее, а повысить, либо оставить без изменений. Там, да, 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 конечно. Да, они прямо сегодня, да. Они сегодня говорили об этом, потому что он подписал там кучу указов, которые как раз-таки направлены. Да, как раз-таки направлены большая часть из них на то, чтобы избавиться от предшествующей администрации, которая натворила делов. Но он пытается это сделать, не знаю, получится, не получится, вопрос. Соответственно, от того, как будет сейчас эти указы исполняться в жизнь, будет, соответственно, дальше действовать и их центральный банк, который, естественно, влияет на всю мировую экономику. Понятно, что с пошлинами он тоже сейчас будет достаточно осторожен, но ему нужно выполнить обещание. Обещание – это поднять автомобильный сектор и возродить его, он сказал об этом даже на инаугурации. Это означает пошлины для китайских авто и многое другое. Нефть возродить опять у себя, добычей начать заниматься. Там много показателей в целом. Поэтому попытка разгонять дальше S&P, даже с учетом того, что очень много показателей сейчас говорят о том, что рынок более чем перегрет, вот, все равно может еще и дальше подтолкнуть в глобальном масштабе на весь его период вверх. Конечно, какая-то коррекция может и последовать, но не прямо сейчас. Прямо сейчас пока что ее не видно. Вот. Ну, что говорить о нашем рынке? Дайте, где биткоин? Сейчас найду биток. Я показывал. О нашем я имею в виду, да. Ну, если вы прям соскучились, нате, Сбер. Нет? Нет? Да.
Сейчас я только телефон звонит, поставлю в спящий режим. Будет мешаться. Так, Сбер не хотите, да? Ну ладно. Не слышно гостя. МС, тебя не слышно, только сейчас все об этом сказали. 7, 8, 9, 10. Сейчас Слышно слышно? меня? Напишите плюс, слышно или нет. А то уже второй раз пишут, мы уже МС не МС. слышно, да. МС еще раз, наверное, надо будет повторить. МС говорил о том, что сегодня на открытии рынков Федеральная резервная система. Сейчас слышно, МС? МС, скажи что-нибудь. Раз, два. МС звука, говорит, нету. Как нет? О, пошло, пишут. То есть пошло или нету? Раз. МС нету Ага, звука? ура. Все есть. Замечательно. Все, звук есть. Есть? Все, отлично. Да. Да, МС говорил о том, что на открытии рынков сегодня Федеральная резервная система пока приостановила какие-либо сообщения о том, как они себя будут вести с точки зрения их денежно-кредитной политики. Потому что сейчас они не понимают, какие из тех указов, которые выдал Трамп относительно внутриэкономической ситуации США, а также по их внешней, соответственно, внешнеэкономической деятельности, они не понимают, что из этого будет реализовано, как будет реализовано. И, соответственно, они не могут пока принимать никаких решений. Вот в целом то, что было сказано, то, что вы, скорее всего, пропустили. Еще он хотел посмотреть мой экс, но я ему не дал. Да. Вот. Так, чего? Биткоин. Чем мы Сейчас. от него ждем? Да, Ближайший... Ну, то есть вы, по крайней мере. не поменялось ничего с последнего стрима. То есть жду все равно его в зоне 120. По крайней мере, считают вероятность наиболее вероятной, скажем так, да. Сейчас посмотрю, где у меня что. Ну вот. Это что касается дневки. Пробил регрессивный тренд, ну и сейчас его тестируют. Соответственно, важно удержаться в этой зоне. Если удерживается, пойдет в ближайшие дни пытаться забрать 110. По крайней мере, такой потенциал у него и есть. Что еще хотел показать? Это, наверное, большая тенденция. Да, если не удерживает, то вернется еще раз на повторный тест зоны 97. Ее видно. Это верхняя граница предыдущего регрессивного канала. Ну и здесь видна очень большая ликвидность, которая скопилась со стороны быков и которую могут протестировать. Уровень поддержки находится в зоне 97. Я там много чего разрисовывал, только уже не помню где. Ну, исходя из уровней, наверное, ближайших, да? Вот так вот сделаем. Ну, как раз 97-98 это 0,5 FIBA, которую могут протестировать. Потенциально уже единичку закололи, поэтому следующая отметка, куда его отправят, это 110-113 при восстановлении, соответственно, бычьей динамики. В целом выглядит неплохо, коррекция ему была нужна. Вчерашний вертолет – это новостной фон. Не ожидаю ничего такого, чтобы это глобально как-то повлияло на рынок сейчас. И последняя, скажем так, кульминация рынка еще не завершена. Поэтому цель вижу в районе 120. Есть много сейчас рассуждений о том, что может быть 120-140. Может быть, но в меньшей степени вероятно. Сейчас я посмотрю канал. И вот это, наверное, отключу. Вот, здесь видно по каналу 1.618. Вот ему ее нужно преодолеть. Это зона 111. Ну, в зависимости от того, где мы, в какой день окажемся. 111, 112. Прорыв ее отправит нас на 123. Вот то, что я ждал, 120, 123. И сейчас продолжаю эту историю ожидать. Ключевой момент, когда? Ну, один из разворотных сейчас может быть в начале февраля. Из того, что видно. Следующий это уже март. Конец марта. Вот как сейчас будет развиваться ситуация? Погонят сейчас, потом развернут, будут сливать и еще раз попытаются что-нибудь там отыграть. Либо просто будут тащить вверх, такое тоже может быть. Причем через две зоны с небольшими коррекциями. Но то, что захотят увидеть 120, очень себе вероятно, потому что еще нужно обратить внимание на то, как работает один из постоянно показываемых мной индикаторов. Вчера, кстати, не показал. 500 миллиарда, 550 миллионов ликвидации. Ну, классно же, биржи заработали просто на ура. Вот, сейчас мы зону аккумуляции прошли по золотому сечению.
И если мы не вернемся, а это как раз-таки уровень 112, 113, вот посмотрите, сейчас 112 рисует. Если мы не вернемся к нему и не продавимся выше, то мы не попытаемся уйти вверх потенциально до 140. Но думаю, что до конца мы не дотянемся, потому что уже здесь были совсем недавно. Можно так сказать. А если нет, нас свалят вниз, и сейчас это в зоне 70 находится. 70 плюс-минус, исходя из того, как будет двигаться график, соответственно, кривая под него подстраивается. Это может быть 72, 73, 75, 77. Последний раз, когда я делал обзор, по-моему, было 77, если не ошибаюсь. Я тут поудалял в сети. Сейчас, наверное, не найду. Ну и локально сейчас на 4 часа поставлю, наверное. И локально сейчас нас пытаются вернуть, забрать отметку 105 700. Это важно. 105 700, дальше дорога на 108. Если 105 700 не возьмем, нас еще раз откатят в зону 99 или, может быть, даже к нижней границе 97. Также отчетливо индикатор ее подрисовывает. В целом позитивный настрой. Ничего из негатива пока не вижу. Но я уже говорил об этом, большую часть, практически всю позицию я зафиксировал, не стал ожидать никаких новых историй, потому что по моему плану то, что мне было нужно, я забрал даже более чем. Я собирался фиксироваться на 80 плюс, зафиксировался почти под 100. Поэтому я считаю, что это более чем, жадничать не нужно. Также хотели посмотреть доминацию. По доминации. Она сейчас находится... Стоп. Тут есть два канала. Один большой, наверное, на месяц или на недельке его лучше посмотреть. Вот. Пытается прорваться через середину канала. Если удастся, то биткоин будет нестись дальше вплоть до 67. Если не удастся, как раз то, что все ожидают, уход вниз на 47 или 43, по-моему, кто-то сегодня в чате писал, не ожидаю, а вот зона 55 где-то примерно, от 55 до 53, вполне себе вероятный сценарий, в плюс даже может потестить где-то в районе 50, это зона справедливой цены на глобальном недельном таймфрейме. Если говорить о ключевых поддержках, есть поддержки, сейчас ближайшая у нее на отметке 57.26, вот ее нельзя проваливать, потому что иначе уйдем к 0.5 и ниже 0.618.55. Ну, то есть наоборот нужно, да, для тем, кто ждет альтсезон. И есть сопротивление. В сопротивлении 0.618, 50, 59, 90, ну 60. Отметка 60. Сейчас пока выглядим достаточно позитивно, если говорить о недельке. То есть неделька говорит нам о том, что мы вполне себе вероятно можем еще прирастать. Если говорить о дневке, дневка в неком боковичке. Боковичок, сейчас уберу, чтобы видно было. Боковичок. Разнонаправленность по волнам, еле-еле, кое-как, и медвежий money-flow говорит о том, что она может чуть-чуть сейчас подостывать, дав альтам немножко вздохнуть. Потенциально это может быть. Если совсем локально, ну, локальная доминация мало кого интересует, наверное. Ну, боковик виден. Еще что-то хотели посмотреть, но я уже не помню. Наверное, давайте вам дам слово, чтобы сильно дать возможность, недолго терять времени, пробежаться по альтам. Ну, понятно. Что-то еще, по-моему, хотел посмотреть, но не помню. Читали или смотрели по Дерибиту последние опционы с ценой call на 112 тысяч по биткоину. Если, причем эти опционы были поставлены при цене 88,92, то есть они в эту цену набирали. И если будут закрывать опционы с этой ценой 112, а сейчас цена 104, ну, даже, допустим, 105 будет, то для того, чтобы выдержать цену, им придется откупаться до этой цены, что может очень сильно разогнать рынок. Но там находится на 112 большой пул именно ликвидации по
не только шортам, но еще и там готовятся новые, чуть выше стоят новые шорты, которые пойдут вниз. Поэтому есть возможность, что цена может и 112 чуть выше пролететь. Но это опять же при условии, что те, кто ставил эти опционные запросы, будут пытаться как бы эту цену, цена боли она называется, проходить. Либо они просто откажутся от выкупа по, ну, то, что не будут защищать эту опционную цену. В таком случае мы действительно можем увидеть еще и дамп. Поэтому надо смотреть, что будет именно с опционами и то, что по дерибиту. Вот это самое важное. Я считаю, что вот если на график посмотреть, давайте я, наверное, все-таки буду открывать свой график. Сейчас еще один момент хотел показать. Его, кстати, нет Да? на... Ну ладно. Да, секундочку. Вы своим изображением закрываете все, что хотите показать. Ну, по-моему, закрыто. Камерой. Нет Ка- камеры там, где лицо ваше. Так, подождите, а что она там делает? Секунду, где? Оно там сидит и сверху Нет, рога. вот, оно справа, слева же видно на экране. Нет, вы там ликвидацию, карту ликвидации хорошую открыли, хотели показать. А, А она все ликвидацию. закрывала, да, и все. Ликвидацию я закрыл. Там на 109 ликвидация в основное скопление за последнюю неделю. Вот и не 109, ну, видно естественно. было. Видно было только рога. Ой, елки-палки. Сейчас, секунду, давайте я как-нибудь ее отключу. Сейчас. Если я найду. О, сейчас отключил. Ликвидации, вот они. Ликвидации основные, это, ну, в районе 110. Основное скопление. Следующее идет 111, 113. Отлично. там Сделайте целый больше, чем неделя. Больше, чем неделя. Ну, сколько? 2 месяц? Месяц? Месяц поставьте месячный, посмотрите. Ну, основные также 109, 110. 109, 110. Следующие идут у нас... Так, 110, дальше тоже 110, 110. А Ну, теперь все. посмотрите, что внизу. Ой, ну внизу основная на 96. 96, Нет, 97. еще ниже. Еще Посмотрите ниже. основное, самую основную гору ликвидации, которую опять же поставили на дерибите, которая по обидам. Посмотрите Ну, вниз. 91. Еще ниже. А еще ниже куда? Там уже ничего не подсвечивает у меня. Да, Всё. карту сжать нельзя разве? Не знаю, как это сделать. Хватаете за цену и двигаете вниз. Никуда. Ну или попробуйте сжать с графика. Никуда она не двигается. График попробуйте Вот сжать. сжимаю, но он вниз, вверх не сжимается. Он только в длину. Еще. Не-а. Еще. А. Там на 72 стоит большая плита. Так, стоп. Давайте тогда посмотрим. Вот так. Такое может быть? Ну это вы прям сильно Ну, на 70 она и сделали. стоит. Нет. Но это уже не та. Это другая плита. Это вы годовой, поменьше. Да, ее 3 уже месяца нету. посмотрите. Давайте Вот 3. на 3 месяца. Да, 3 месяца. 96. Ну, здесь большое скопление в зоне 70. Но что нетрудно 72. 72 там 73, стоят 72. большие биды. Очень большие. И объемы там настолько больше, даже больше, чем на этом пласком, который на 112. Весь объем намного больше. Причем он там, по-моему, даже двух- или трехкратный. Угу. Ну, опять-таки, поведут они туда или все-таки... Такую кучу ликвидности по такой цене крупные игроки, которые рассчитывают, что биткоин будет стоить 100, вряд ли отпустят. Ну, туда вернут цену в любом случае. Я как раз-таки показывал, что зона 70, она очень интересная. Туда вернут цену в любом случае. Но вопрос, сейчас или немножко загонят повыше. Сейчас 70, мне кажется, это будет маленькая коррекция от сегодняшней цены. А вот от 120, а тем более от 150 будет очень хороший. Да, Кстати, поэтому я с вами согласен, что могут нас сейчас повести вверх, забрать просто тех, кто подготовился, пошортить. Их вынесут, может быть, там 112, 118. Возможно. Но, опять же, по своему графику, то, что я смотрю, я вижу, что цена пришла, ну, как бы мягче сказать, ну, к тому моменту, когда пора разворачиваться.
Ну вот, Ну, кстати, опять же, я ошибаться могу запросто. на Почему нет? CME мы уперлись в границу, в среднюю границу канала. Как правило, после того, как тестировали низ, ну, пробиться кверху надо. И у меня есть такое предположение, что вот нас будут здесь чуть-чуть таскать, как раз-таки до февраля месяца. И Ну, вот вы зона, посмотрели, что второй пик поставили только тенью, причем очень длинной тенью, что говорит о том, что снимали именно ликвидность, они ну да, делали именно проторговку. Потому что если бы хотели эту цену снести, тогда это была бы полнотелая свеча, которая превзошла бы. да, она не вернулась, но я смотрю дневку, и дневка не закрылась, да, она не смогла вернуться, это доджи. Ну, это свеча неопределенности, вон она Да, вовсю да, светит. Обычно да. свеча неопределенности, следующая свеча показывает направление. Если она будет полнотелой свечой следующего движения покрывать все движение хотя бы до середины вашего канала, хотя бы телом свечи, в таком случае движение вверх продолжится. Если опять будет поставлена следующая свеча с фитилем каким-нибудь или какой-нибудь молот, то в таком случае... Ой, Генка у вас, отлично. То в таком случае мы увидим движение вниз наоборот, потому что это уже будет разворотно, и мы увидим как два пика, две вершины. Дим Пифагор тоже там, он говорит, что у него индикатор звенит о том, как он там называется, господи, индикатор Big Guy или еще там чего-то. В общем, говорит, что Strong Short. Но я пока не уверен, что прям сегодня это, но движение уже готово. Вот, кстати, посмотрите, верните Генку обратно. Красивая была Генка. Мгм. Вот, И она седьмая свеча. Я что хотел и она сказать? седьмая свеча, совершенно верно. У Это нас уже будет либо близко к 7, концу. либо, да, либо 7, либо 9, либо 11. Но вот седьмая уже говорит о том, если после седьмой свечи восстанавливается нагенка красная свеча, то эта свеча готовится к развороту движения. Ну, 9, sequential подрисовывает 9 свечей обычно. И причем, если говорить, я сейчас на CME, подождите, я сейчас биткоин поставлю и все это выключу, чтобы было видно. 9, Вот. 9 и Ой, разворот. красиво. 9 и Вот. разворот. Вот. Вот, вот, Вот вот, вот, здесь вот. мы уже очень устали. То есть здесь могут быть по инерции еще движения, такое бывает на секвеншале. Вот как здесь, например, да, 10 может быть свеча. Но Истинный ценовой диапазон на 75 у вас. да, Се- на 50 вообще. Нет, почему? 75 же, по-моему, фиолетовый. 54. Цена справедливая стоимость находится в зоне 54. На 75 находится 25 има. И самое, что Ну, это интересно, сколько? по На 3 Ренко, недельки еще, значит, да, по будем. Ренко мы уже, вот трендовый алгоритм, Parabolic SAR, достаточно известный, он уже очень сильно перегрет на дневном таймфрейме, именно на графике Ренко. Прям очень сильно перегрелся. И здесь мы уже как бы набрали. Ренко не Но там отражает, есть там конечно, хитрость. Видите, полноценную у вас историю. да, вот именно последняя девятая свеча, посмотрите, она молот вниз, и следующая свеча разворотная, это вверх. То говорит о том, что тут принимается решение, куда вести рынок. Угу. Либо заколоть еще в зону 20-40-23, может быть, 22, 29. Я думаю, что до 140 было бы, конечно, классно, Сомневаюсь. но тоже Пока сомневаюсь по этому сомневаюсь. поводу. Пока 112, сомневаюсь. да, вполне хорошо, потому что это, во-первых, укладывается в то, как крупные игроки расставили деньги. Потому что если смотреть страховку по опционам, что они готовы были закрывать опционы по 112 при условии, что они заходили по цене 88, для них это хорошее движение и хороший заработок. Тот же самый хорошее хеджирование. Но если все-таки повезут вниз, в таком случае давление продаж по 88 для них более удобно, то есть они заранее будут, естественно, уходить, что продавит цену вниз. Я могу сейчас... Да, я думаю, что у нас тут два момента, да. С одной стороны, нас сейчас постараются погнать повыше. И вот я сейчас покажу на дневке, да. Ой, не на дневке, на другом просто. Сейчас закрою Chrome и открою Safari. Вот так выглядит сегодняшние 7 дней, оценка 7 дней по нашим алгоритмам оценки временных рядов.
И вот когда слом не произошел с 20 по 21, вот сейчас, надеюсь, видно, сейчас ближе сделаю, если получится. Ну, движение вверх, все отлично. Да, Летим. да, он когда ломает снизу вверх график, у него начинает отрабатывать верхняя история. То есть вот эти две верхние медианы начинают вести отработку до следующего слома. И вот здесь было важно сегодня, ключевой был момент, вот с 20 по 21 он снижался. 102. То есть он вот здесь снижался, вот здесь он игрался. И сейчас было понятно, что они на следующий день гонят его повыше. Соответственно, уже находимся вот здесь, в зоне 106, и можем, ну, надо обновляться еще раз, можем гнать выше. Сейчас построю по максимуму. Здесь точность, конечно, уже страдает. Нужно понимать это. Но сейчас уже, пока мы разговаривали, идет попытка пробоя на часе. 105 было 106 только что. Идет попытка пробоя именно 106 800, 108 260. Вот если уйдут выше нее, то будет очень хорошо. Сейчас он оценку даст. Я просто посмотрю, что там происходит, потому что А обновляться надо постоянно. что думаете по поводу Елен? О том, что у них нужно срочно принимать решение по госдолгу, именно внутреннему, который не обеспечен у них сейчас. У них нет денег на обеспечение. А Ну Трамп вот, в предыдущие разы, он всегда останавливал работу социальных программ и государственных органов ввиду того, что они не могли обеспечить. Причем в прошлый раз остановка у него же, у Трампа была 30 суток. я думаю, он может сделать то же самое, это во-первых. Во-вторых, до введения, то, о чем, кстати, он сказал на инаугурации, о введении, значит, этого самого пресловутого да, Чрезвычайного. департамента по эффективности работы правительства. И до Не, я введения... посмотрел, да, я посмотрел, как вчера играл глазами Маска, как он двигал ушами, и Но у него как там он все шевелится везде. да, все шевелилось. Я даже в чате написал, и все видели. У меня было такое подозрение, что он какой-нибудь белый пакетик нашел, там, когда Байдена выпинывали с белого кабинета, с белого этого дома, или с белого кабинета. Он в кабинете там прятался, да? Его вытаскивают, уже вещи на улицу носят, а он стоит и говорит, я никуда не уйду, я тоже видео там сбросил. Пусть не думает, я вообще никуда не ухожу. Его уже выселили, у него уже вещи на улице стоят, а он все никуда А не он все уйдет. никуда не Причем, уходит. да, он же это и сказал, что я еще приду. Так что я боюсь, что он в каком там у нас в 29-м там То году есть, попытается баллотироваться еще может, раз. я не знаю, конечно. Нет, может, он нашел эликсир. Такое тоже может быть. Какой? Молодильное яблоко, что ли? Не знаю чего. Что он пьет и курит, я не знаю. Но товарищ такой еще. Он не помнит, что вчера было, поэтому не думаю, что вспомнит, что будет завтра. И не уверен, что он помнит, что он вообще президентом был. Почему? Он же помнит. Не знаю. Он все Такой помнит. себе товарищ. Помнит Так, с трудом, но остановилось что-то помнит. очень долго. Застрял Или он как? надолго. Ну, ничего, Вот так. прирастаем. Сейчас он что-то долго думает. Ладно, пусть думает пока. Вернемся на Да. пром. Чуть-чуть прирастаем. 108. Думаю, дальше удерживать или зафиксировать. Такой себе вопрос. Вроде 5% есть, не жадничать. Но вижу, что его чуть-чуть. Вот сейчас ключевой это 106 900. К нулю потянулись. И вроде пробили на часике нисходящую трендовую. В любом случае могут вернуться ее тестить через какой-то промежуток времени. Думаю, за денек нормально. Оставим эту историю себе в карман. Дает рынок, забирайте. Так, что хотел? Хотел посмотреть, сработало или нет. Нет, еще что-то долго. Ладно, я перезапущу. МС, пока можете что-нибудь рассказать. Я сейчас хочу перезапустить и посмотрим. Интересно, что модели показывают на 64. Да? Ну, хорошо. Так, Давайте я тогда раздам график, может. сейчас я это все повыключаю отсюда. Так, вот так. И, в принципе, у вас есть возможность раздавать график, а я свое окно здесь закрою. Вот Вы сейчас, наверное, сделали долгую паузу на слове «и». Я сразу вспомнился, как этот в Южном парке. «И» их нет. их нет. Как- Да, Да, да. когда он деньги в банк принес. Их нет. Все. Следующий. Я запускаю, да, график? Да, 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 можете. Поделиться у меня пишет еще. Надо определить, какой экран делиться.
Давайте буду делиться вот этим экраном. 190 пик битка. Ой, ваши бы слова. Да, манипулятору, великому манипулятору в уши. Чего? Сколько? Пик? 190 может быть пик битка. Кто сказал? В чате ребят написали. Да вы что? Гринь, Я привет. даже помню. Гринь у нас в чате появился. Привет, привет. Так, Так. сейчас я посмотрю, что там написали в чате. Я тут сейчас чат увидел, потому что не видел вообще. Да? Видно, Ну и не правильно. видно. Видно, не видно. Ну, Биткоин вот будет следовать за фондой, совершенно верно. за кем бы он ни следовал, но тут появилась очень интересная вещь. У нас, как я и говорил, если следовать 13-14 году паттерну, к которому мы двигаемся, вернее, не паттерну, а соответствие движения, то есть у нас очень интересная вещь. Я ее сейчас всем покажу. Я уже, как и говорил, что у нас, если смотреть по пикам, то у нас есть здесь дивергенция. Точно такая же дивергенция сложилась здесь. Но сейчас эта дивергенция может быть сломана именно вот в этом моменте. Вот здесь. Если движение цены пробьет, то в таком случае, то есть выше она пойдет цена, то в таком случае мы увидим движение цены на графике здесь. И тогда, да, возможно, мы увидим и больше, в том числе и, возможно, вашу цену 140 и мечты самые влажные на 190, 195 или сколько там цену говорят. Возможно. Но в самом графике, сейчас то, что показывает график, он показывает очень просто. Как я уже говорил, у нас есть свеча с длинным фитилем. Она перекрывает предыдущий пик, который тоже был на свече. И это говорит о том, что где-то здесь сформировался объем. Если посмотреть на цену, то 110 хорошая цена. И люди, которые покупали по 15, продавать по 110 очень даже выгодно и удобно. Где все эти люди, которые здесь по 15 продавались? Я лазил, посмотрел по объему продажам. Частично люди выгружались здесь. И это говорит о том, что вот это начиналась именно третья волна движения. А мы уже говорили, у нас она была первая волна, вторая волна, и вот она идет третья. Ну, мы же понимаем, что волн может быть сколько угодно, и движение может куда угодно дальше проходить, но если говорить о тех людях, которые покупали вот этот вот весь огромный объем, эти все люди вот здесь начинали его и продавать. Вот именно здесь. То здесь, на пике, там, где мы находимся, сейчас как раз и происходит все это основное движение. МАКДИ показывает о том, что возможен еще некий разворот. Было ли у нас такое? Было у нас такое. Можно любой график открыть и посмотреть. Например, запоминаем вот эту всю формацию. Сейчас я покажу, попробую, чтобы люди запомнили. Именно вот такое движение. Вот это сетап на МАКДИ. Где он у нас еще бывает? Если мы откроем, ну, к примеру, самый простой это таймфрейм. Вот он. Тот же самый, практически таймфрейм. Движение цены все равно будет продолжаться вверх. Поэтому здесь мы увидим дальше заход. И мы видим это же движение, то, что увидели на месячном. Вот он. Видите, продолжение того же самого движения. Но все говорит о том, как будут поступать умные большие деньги. Если внешние факторы, такие как Йеллен или политика Трампа, сейчас в данном случае сыграют против рынка, а против рынка что может сыграть? Сильный доллар. Сегодня посмотрите, какие движения по всем валютам в паре к доллару говорит о том, что валюты начинают слабеть, доллар идет чуток повыше по основным валютам, именно конвертируемым валютам. Значит, все рассчитывают на то, что все указы самого Трампа будут только на руку доллару.
сильный доллар всегда был против криптовалюты. То есть, если сильный доллар, то и трейджерис будет выгоднее, чем вкладывание в рисковые активы. Может быть, это просто момент охлаждения, поэтому я и говорю, что у нас может быть несколько движений. Я же не говорю, что мы всегда застреваем в 3 волнах по Доу. Эти волны могут быть разбиты как угодно. Возможно, мы чего-то здесь не видим. Попробовать посмотреть, куда мы все-таки придем. Я уже показывал. Допустим, у нас есть сильный вот этот уровень. Сейчас я все ненужные поотключаю. Допустим, у нас есть здесь вот это движение. Люди просили фибру забрать, показать, как с фибой работает. Ну вот посмотрим. Доступное движение, цена 117-120. Это именно вот по вот этому сетапу, куда цена может все-таки выстрелить, чтобы даже хотя бы закрыть этот сетап. И это движение по EMA и по RCI. То, скорее всего, да, то есть совершенно спокойно по этому сетапу мы здесь закончить можем движение. Можем ли уйти выше на цену 140, как вы говорите? Вполне возможно, но я пока не уверен. Потому что давайте дождемся всех движений, то, что там делает Трамп. Это все то, что касательно самого биткоина по его разбору. Люди просили посмотреть эфир. Да, эфир давайте, я потом тоже покажу. Давайте эфир. Да, давайте посмотрим по эфиру. Я уберу все ненужные рисовалки. Ребят, сразу сейчас на секундочку, с вашего позволения, вас прерву. Ребят, по возможности, либо сейчас, либо уже после того, как трансляция завершится, все, кто смотрит или кто будет потом, обязательно прошу вас поддержать лайками эту трансляцию для того, чтобы наше сообщество прирастало. Написать комментарий после того, как видео опубликуется. Это даст алгоритмам YouTube очень хорошо двигать эту трансляцию, и наша компания, скажем так, будет расти. Вот, все, можно продолжать. По поводу самого движения эфира. Смотрите, что здесь есть интересное. Если мы эфир разобьем на те же самые 3 движения по Доу, которые действительно реально состоялись, как можно проверить? По индикаторам, те индикаторы, которые у нас есть, которые показывают само движение. Соответственно, по Доу у нас есть первое движение, у нас по Доу есть второе движение и формирование третьего движения. У нас волны, если Элиота помните, у нас основная волна, вторая волна, третья волна. Причем, если брать по Элиоту сами волны основные, как они работают, это формирование первое. Здесь АБЦ коррекция всегда. Здесь 3 больших движения. Вот они. И опять же формирование АБЦ коррекции. То, что здесь проходило. И формирование последнего движения. Я думаю, что эфир вот этим не ограничится. Почему не ограничится? И почему я рассчитываю, что эфир пойдет намного выше, как некоторые рассчитывают, он в 7 тысяч там может уйти или повыше. Дело в том, что не забывайте первое про ETF. Как только эфир сформировал движение, крупные игроки начали забирать с рынка весь эфир. Grayscale, тот, что у него эфир был куплен, беру кавычки, не видите, пальцами делаю кавычки и говорю незаконно, то есть вне закона по крипте и без формирования ETF, разрешающих документов на хранение и работу с эфиром, то в таком случае у эфира сейчас еще только переходный период, еще только формируется само основное длинное движение. Если они так высоко загнали биткоин, то эфир они загонят еще выше. Почему? Цена на эфире легче, чем на биткоине. Толкать цену в 100 тысяч намного тяжелее, чем толкать цену в 3000. Поэтому даже если они, к примеру, сделают с текущей цены X5, что нормальное движение, то мы можем увидеть и 15, и 17, и даже 20 тысяч за эфир. Я не говорю, что это так и будет, я просто говорю, что такое возможно. Но
Для меня 12-15 тысяч – это приемлемая цена за эфир в этом движении. Почему? Потому что посмотрите, что сделал Трамп. Он неожиданно выкупил для всех небольшую кучу битка, а именно эфир. Они сформировали, сколько там у них, 50 тысяч эфиров они купили. И Solana они, кстати, на 48 миллионов купили. Люди не дураки, они понимают, как будет двигаться цена и что дальше будет. Поэтому с эфиром у меня более оптимистичные, скажем так, надежды, куда цена может прийти. При этом, если посмотреть на график, я вижу, что у нас все движения еще только формируются, конечные. И поэтому мы можем увидеть и большую волну, как некоторые трейдеры говорят, пятая, удлиненная, максимально комфортная для всех по закрытию, скажем, ваших ожиданий и так далее. Поэтому с эфиром все будет супер. Соответственно, все монеты, которые работали на блокчейне эфира, либо работают в сети эфира, либо используют часть мостов с эфиром, они, естественно, все полетят. Все до единой. Почему? Потому что при цене эфира, когда он был 180 и вдруг поднялся до 5000, посмотрите, как двинулся рынок. Это я говорю про 20 и 21 год, середина 21 года. Движение было мощное. Движение было большое. И всего рынка тоже так же. Люди не дураки. Крупные игроки, я о них говорю, я не говорю о нас с вами. Мы тоже не глупые. Частично. Я глуповат, а вот многие не глупые люди читают, что пишут люди, молодцы. Так вот, крупные деньги, они не дураки. Они формируют свой портфель не сегодня, чтобы завтра разгрузиться. Они его формируют на 5-10 лет, это как минимум. Поэтому, скорее всего, само движение по эфиру и всех монет, которые связаны с эфиром, пойдут. Тем более, у нас сейчас есть хайповые монеты, такие как Solana. Соответственно, все проекты на Solana, их будут дергать, пока не надоест. А людям, особенно которые новые приходят в крипту, им не надоест, потому что они, во-первых, еще не наигрались, но они увидят, что на это можно заработать деньги. А те, кто уже давно в рынке, они будут ловить фома. Есть такая болезнь, чесотка, когда пятую точку расчесывают в кровь, сидеть не можешь, но чешешь. Причем она приятная болезнь, потому что чем больше чешешь, тем больше хочется. Так и те, кто будут ловить фому из старых игроков на рынке, они будут видеть, как молодые зарабатывают на мем-коинах монетах, будут продавать свои монеты, которые по 3-5 лет накапливали, лишь бы войти в чат. Ой, в этот, как его называют, лишь бы войти в блокчейн Solana с любыми монетами, мемкоинами и поиграться на них, чтобы заработать. Вот что будет происходить. Теперь, почему у нас рынок так упал, когда выпустили Трампа на Solana, потом Иванку, а сегодня уже выпустили эту, как она у них называется, забыл ее, дама-то, господи, сейчас найду, специально найду. Ее зовут Консуэлла, новая монета, которая сделана монета на этом, как его, на Solana, трамповская. Я сегодня постил монету Консуэла, опять же официальный, ну, якобы официальный, но, видите, она у них уборщица, но они на нее тоже сделали мем-монету. Кстати, хороший, замечательный ход, великолепный. Поэтому Консуэла тоже полетит, и люди будут в нее играть. Но потому что, ну, почему? Если она стоит сегодня 0, а завтра хотя бы $5, то, извините, движение хорошее, можно на этом заработать. Все зависит от того, как рынок стартанет. И таких монет будет появляться больше. Монету можно сделать буквально за 3-5 минут, вложить там $2000, и у тебя залистят на бирже на основные. Простенький сайт, который клепается буквально на коленке за 2-3 часа. И все, пожалуйста, у вас рабочая монета, забрали свои деньги и вышли. 60 миллиардов долларов он сейчас нереализованной прибыли сидит. Если говорим Кто о Трампе. где? О Трампе, Кто? если об его мемкоине. Ну, ничего страшного, потому что если взять того же самого Трампа, то сегодня были движения по... Сейчас я попробую найти переводы.
Сегодня было уже несколько переводов Трампа на сумму по 45, по 50 миллионов на бирже Binance и еще куда-то там вывели. То есть все-таки продавать его будут. Но посмотрите, как крупные кошельки, если вы зайдете, те кошельки найдете, которые покупали на пресейле, прям вот в первые минуты торгов, там первый час торгов, то они продали, а теперь заново откупают крупные игроки. То есть с Трампом тоже не все так просто. Возможно, что Трампа еще раз будут гонять. Ну, как у нас уже привыкли люди гонять чертей, вот так и будут гонять Трампа теперь, пока не надоест. А так как люди в новый рынок приходят, и все-таки все это хозяйство завирусилось, Трампу спасибо за это, то движение все-таки будет хорошее. Вот что ну, хотел сказать именно про рынок. Но люди, которые на сегодняшний день не поиграли в Трампа, а остались в своих монетах, молодцы. Так держать. Мемкоин мемкоинами, а основную прибыль он вам сделает не мемкоин прямо сейчас, за секунду, когда вы можете либо все выиграть, либо все проиграть, то есть 50 на 50, это очень плохой расклад. При условии, что у вас есть монеты, которые в любом случае свой выхлоп дадут. Пусть они дадут не прямо сейчас и не завтра, но в течение года вы на них заработаете. Есть монеты, которые дадут свой профит не прямо сейчас и не в этом году. Возможно, они дадут в следующем году. Такое тоже возможно. Но заработать на этом можно. Альтсезон не отменяется. Вот человек пишет, отменяется. Нет, не отменяется. Альтсезон может произойти настолько быстро, что мы можем просто-напросто не успеть его реализовать. Почему может быть он быстро? Политика вновь пришедшего президента Америки к власти может очень плохо сыграть на всем рынке. Как он может сыграть на всем рынке? Плохо, если говорить об этом. Новая политика в отношении тарифных ставок. Это раз. При этом посмотрите, что сегодня происходит на рынке американском. Уже 1,5% S&P 500 все равно растет. У нас недельная свеча. Вот на его движении. Вот он пошел уже рост. Причем смотрите, с каким отрывом. А это уже хорошо показывает. Что это значит? Это значит, акции второго эшелона, те, которые не росли в предыдущие года и были угроблены экономикой Байдена, сейчас могут хорошо выстрелить. А соответственно, они и подтянут весь рынок Америки, и в том числе эти деньги действительно будут перетекать в крипту. Но тут есть две опасности. Первая опасность. С чем боролась ФРС все эти годы? Оно боролось с тем, чтобы не дать рынку разогреться. Потому что после ковидные вот эти вот деньги из экономики надо вытащить, потому что напечатано М2 очень много. А вытащить их можно только в тот момент, когда ничего не производится, а деньги съедаются. А разогретая экономика разгоряет инфляцию, соответственно, денег становится все равно больше в рынке. И отсюда едут цены. Что мы, кстати, и видели на последних данных, которые из Америки выходят, что разгоняется экономика. Разгоняется. И это плохо. И это может сыграть тоже плохую роль. Ну, в какой-то период времени, наверное. Да, я говорю, что это не вот навсегда или обо всем. Я просто как констатация факта, не более того. Поэтому задача вовремя увидеть, что делают американцы, вовремя увидеть то, что делается с рынком, и понять, в какой фазе рынка мы находимся. Потому что если инфляция резко перейдет обратно в рост, хотя бы перешагнет 3,5, она уже есть. Ее уже показали, ее подтвердили. Данные выходили в декабре о том, что инфляция, реальная инфляция 3,5, а не 2,7, 2,5, как они показывали. Поэтому, если еще она вырастет хотя бы чуть-чуть, ну, в таком случае можно сказать, что все попали. Жесткие действия ФРС уронят рынки, мало не покажется. Тогда и мы не увидим ни 140, ни 120, а можем увидеть и пониже, чем 72. Возможно и такое. Вот. Так, ребят, еще раз попрошу, смотрю, лайки чуть-чуть медленно начали расти.
Пожалуйста, те, кто не пролайкал, поддержите обязательно эту трансляцию и видео, если будете смотреть потом лайками. Подпишитесь на телеграм-канал, соответственно, IndexRate, а также в чат. И подпишитесь на каналы гостя. Все ссылки есть в описании к этому видео. Также в описании к видео найдете ссылочки на биржи, на которых торгуем. Вот, и найдете ссылку на сайт, где можно получить доступ к индикаторам на тестовый период абсолютно бесплатно. Сразу хотел в чате ответить. Грин, спасибо тебе за то, что пролайкал с нескольких аккаунтов. Многие, наверное, знают, к нам заходил CryptoCommons. Спасибо большое, рад тебя видеть. У него криптогон. Возможно, если долго не задержусь, то заскочу. В любом случае, спасибо. Если вы не подписаны на канал CryptoCommons, тоже подпишитесь. В описании канала IndexRate внизу есть ссылочка на партнерские каналы, и там есть канал CryptoCommons. Вот, ну, наверное, все. Я хотел показать, что там нейросеть показала, можно, а потом передам опять вам Ну, экран. пожалуйста. Так, сейчас я быстренько. Во-первых, вышли данные от Glassnode, тоже можно их почитать. Если вкратце, то давление со стороны продаж снижается, и рынок, как от долгосрочников, так и от краткосрочных, соответственно, инвесторов, и, возможно, рынок готов к следующему достаточно сильному движению. Более подробно, те, кто не выписывает, можно зайти на канал Glassnode в Телеграме и получить об этом информацию. Вот что нарисовала на 60 дней наша модель. И потенциально, то, о чем я говорил, нас могут сейчас в ближайшие дни все-таки потащить в зону 110. Если будет отыгрывать и график пересечет вот эту кривую, здесь нужно постоянно мониторить и смотреть, то мы можем даже увидеть и более сильный закол, после чего последует очень сильный слив, очень сильная коррекция. Это может произойти где-то 26-27-25 января, и слив может отправить нас либо на 108, либо даже ниже на поддержку в зону 104. Также ключевой переломный момент может находиться еще и в феврале в начале, я об этом тоже говорил, кстати, на графике анализ это тоже показывает. И здесь слив может быть более глубоким, вплоть до 100 и даже ниже. Это на глобальной модели, она все равно корректируется на более младших периодах. Вот, собственно, все. Эфир тоже можем посмотреть. Быстро скажу по эфиру. Тоже его раскидывал буквально недавно. Он так интересно сейчас выглядит. Он вырвался, вернее не вырвался, а свалился из большого канала. У него есть ключевые зоны, за которыми стоит наблюдать. Если мы говорим по эфиру, сейчас прям покажу их. Зоны интереса, средние, соответственно, в средние зоны накопления, верхняя граница, нижние границы. Вот он сейчас удерживается на верхней границе вот этого накопления. Если он его провалит, то мы можем с вами увидеть среднюю границу. Но средняя, понятно, она как раз-таки здесь очень четко видна. Она находится в зоне справедливой цены. И вот эфир, по мере того, что-то мне не получается построить почему-то. Понял. И вот эфир может свалиться в зону справедливой стоимости. Это 3200-3000. Ключевой уровень. Нижняя часть 3000, а верхняя часть 3180. Вот за этим уровнем нужно следить обязательно, потому что если его удержим, то движение будет достаточно сильным. И я согласен с МС, мы можем вырваться из канала, оттестить его на верхней границе в 3500 и двинуться Не дальше видно, вы выше. экран не переключили, вы Как не показываете нам Ой, кривую елки-палки. эту. Ой, елки-палки. Сори. Да что ж такое, все время... Я говорю, нужен отдельный человек, который будет этой всей историей управлять. Диджей. Да, отдельный диджей, потому что я запарился прыгать в эту ОБС-ку. Тут одно, тут другое. Вот так. Тьфу ты. Ладно, еще раз. У него есть несколько зон накоплений. Опять. Видно сейчас? Должно было быть видно. Сейчас появится. И у меня пропало все в этом А у зуме. вас в зуме... сейчас я сделаю. О, видно. Видно? Сейчас в зуме поделюсь. Вот. Сейчас в зуме у вас Да. тоже есть. Видно сейчас, слава богу. Это так трудно, когда тебе второй раз надо возвращаться и сказать то же самое. Значит, как выглядит эфир на дневке? У него есть ключевые зоны, которые сформировались, зоны накопления, весной 2024 года. То есть это март и май. Вот сейчас мы находимся и удерживаемся у верхней границы вот этого периода накопления. Это был апрель и май.
очень четко сейчас находимся на этой границе, и это важная достаточно поддержка. Если ее сейчас актив не удержит, здесь же и средняя зона канала, то есть он из большого канала вывалился, и сейчас сформировал уже такой нисходящую тенденцию, ну, нисходящий регрессивный тренд, и ползет по его средней границе. Очень важно, чтобы эту среднюю границу он удержал. Это зона от верхней части 3180 до нижней части 3000. Потому что если он ее не удержит, мы можем увидеть более глубокую коррекцию, что не очень хорошо, в принципе, в целом для эфира. И коррекция может идти до зоны 2700-2800. Если он ее удержит, то здесь нужно внимательно следить. Отсюда может быть очень хорошие зоны для откупа. И, соответственно, если удерживается средняя граница канала и зона справедливой цены, то он пойдет прорывать далее отметку 3256, она выступит уже в сопротивлении, и пойдет прорывать 3500, 3470. И основная у него будет ближайшая зона интереса 3600, 3730. Ну, дальше понятно, уже 3800 и 4100. Это хай, который мы сейчас потрогали 15 декабря. Вот. Отсюда нужно очень внимательно смотреть, потому что могут быть очень хорошие трейды. Из FIBA я уже не помню, но ключевые зоны, наверное, разворота нужно показать. У него февраль. Вот февраль является таким одним из ключевых моментов, и 0,5 у него находится в марте, февраль-март. Соответственно, если мы предполагаем, что биткоин в той парадигме может начать корректироваться как раз-таки в начале февраля-марта, то вот здесь эфир получит, скажем так, глоток воздуха и может сыграть в другую сторону. Вот за этим тоже стоит посмотреть. Ну, в целом, вот, наверное, все. И вы хотели показать фил, да? Я сейчас обратно переключусь, чтобы дать окно. Все, можете его... Сейчас свое закрою только. Можете его... Ваш экран. Здесь я закрою. Все, сейчас должно быть видно МС-экран. Да, видно. Видно то, что я показываю? Да. Но я, по крайней мере, в этой ОБС-ке я вижу ваш экран. Значит, ребята будут сейчас Да, видеть. ну и отлично. Да, ну и отлично. Я скажу по филу в краткосроке. На часе. Секунду. Всем удачи, добра, пишет Сергей Лютов. Спасибо, взаимно. Всем хорошего года, удачи, добра. Добро спасет мир. Смотрите, последнее движение, которое было сформировано за последние 2 недели, восходящее движение, сейчас идет обыкновенная коррекция, причем та коррекция, которую я люблю, опять же, 3 этими движениями и с разворотом. Вчера нарисовали, попытались шип, движение ниже не ушло, начали опять разворачиваться, но Ну, смутно видно, начали, да? Смутно да, начали. видно нисходящее движение по облаку слиншот, что показывает о том, что формируется дополнительное движение. Дополнительное движение может означать о том, что вся вот эта вот коррекция может быть просто одной большой коррекцией. И Там мы у вас можем 0,5, да, МС? опуститься ниже. Извиняюсь, что перебиваю. В 0,5 Что? уперлись, да? В 0,5 уперлись, я вижу. У Почему вас, да? 0,85? Нет, наверху в сопротивлении 0,5, да? Сеч... Не вижу просто. Почему? Здесь сверху нулевое, здесь 618. А там 0,5 Ну, потом. Пик, да? 0,5. 500, 5, 5, попробую 5,29. сделать побольше, чтобы видно было всем. 0,5, 5,29. Угу. Вижу. Вот. Нет, это сигналы, слиншот дает сигналы Все, на вижу. шорт и так далее. Мы пока сейчас находимся возле 618 фиба. И здесь принимается решение движения будущего. Если биткоин пойдет наверх, то, скорее всего, мы закроем это движение и сформируем новое движение. То самое движение, про которое я опять же говорил. То движение по цене, что мы можем пойти чуть выше, до 6,5 примерно. То есть мы можем выйти сюда. При этом мы закроем предыдущий пик, который у нас был ранее, и дойти сюда до 6,5. Примерно. Золотое сечение. Что я жду от Фила? Меня люди постоянно спрашивают, что я все-таки жду от Фила. На сегодняшний день Фил для меня представляет, скажем так, хорошее движение, будущее движение. На открытии он был 400, в какой-то момент времени он был 237, но я все-таки думаю,
что так как у Фила сейчас развивается основное направление – это хранение данных для крупных предприятий. Почему Сорос вцепился? Потому что блокчейн позволяет хранить документацию и передавать документацию и работать совместно с документацией, по документации крупными предприятиями. Теперь они буквально некоторое время назад открыли возможность для частных лиц хранить информацию, фотографии, ваши документы и так далее. Все тоже хранить в блокчейне Фила. За это вцепился Сорос. И я думаю, что вот это все долгое накопление, которое у нас было ранее сформировано, вот это вот, это все движение пойдет в итоге наверх. Смотрите, какие закупки все-таки были сделаны. Это закупки не просто так. При этом цена явно не показала того движения роста, которое было при более-менее закупках. Поэтому блокчейн готовится к росту. Что я от него жду? Как минимум, просто как минимум сейчас в краткосроке, это рост до, просто если берем границы, те, которые границы были сформированы, я сейчас вот так вот сделаю, что приходится переключаться, поэтому простите меня, пожалуйста. Это рост до цены примерно 40. Здесь вот будет движение сформировано. И, скорее всего, мы пойдем намного выше. Намного выше это куда? Ну, как минимум до 200 я его жду. Фил. Как минимум до 200. Почему такое возможно? Крупные предприятия типа Боинга начали маркировать запчасти на всех предприятиях, которые делают именно Боинг. Они начали маркировать именно в системе Фила. И все запчасти, которые там находятся, документы хранятся именно в блокчейне Фила. Что радует. Но, с другой стороны, очень не радует, если вы, например, тот же самый Фил будете переводить с биржи на биржу или с кошелька на биржу. Вы его будете ждать час, когда его там зачислят. Потому что у него, по-моему, 120 подтверждений по сети. Громоздко. Никто не спорит, громоздко. Но тот же самый Solana. Они заключили партнерство с Филом, чтобы использовать мощности самого Фила для передачи документов. Потому что Solana то же самое. Они примерно выполняют одинаковую функцию. Только еще на Solana, вот видите, как начала делать мемы, но Фил пока туда не скатился. Хотя, может быть, все что угодно и, может быть, скатится. Так что движение все-таки по Филу будет. И меня этот Фил радует. Дальше. Меня спросили по поводу Link. Ну, давайте Link. Смотрим на Poloniex. Если смотреть те же самые движения по Dow, то у нас сформировалось всего только две волны роста. Первое. Второе. Но опять же, еще не закончено второе. Оно будет немного выше. То есть я думаю, что это будет примерно вот так. И будет сформировано третье движение. Для чего нужен этот линк? Крупные компании, которые используют сейчас при переводах, банковские переводы, имеется в виду SWIFT, используются на линке и работает на линке. Плюс по линку выходит очень много интересных данных по тому, как его используют государственные органы для того, чтобы передать финансовую информацию. Скоро мы, скорее всего, услышим крупные вещи, такие, почему вот ее начал там Grayscale его покупает Link, крупные европейские банки покупают Link. Именно для того, чтобы использовать в транзакциях и так далее. Но блокчейн работает, поэтому я думаю, что по Link мы увидим хорошее, нормальное движение человеческое. Плюс вот эта вот свечка, посмотрите по Link. Это кто-то, кто, скорее всего, здесь шортить, здесь понял, что движение будет больше, свой шорт, а он закрытие шорта – это покупка. Смотрите, какая свеча. Но это говорит о многом. Если кто-то помнит 2020 год, точно так же в 2020 году Dash полетел
Он был там копейки 30, что ли, долларов, а потом улетел на 180 за несколько минут. Там была точно такая же свеча. Поэтому, ну, кто понимает о том, как работает закрытие шорта и как работает график, тот понимает, что здесь крупный игрок все-таки сидит. Ну и объем посмотрите. Объем все-таки хороший по линку. Любую там монету откроете, увидите, что в линке такого нету движения. То, как работает покупка. Дальше. Да, даже Меня, график прекрасно выглядит, в отличие от многих конечно, альтов. причем даже если мы посмотрим в алгоритме, то алгоритм у нас Еще лучше. растущий. Опять же, в алгоритме у нас здесь видно формирование накопления. Причем накопление, обратите внимание, оно было чуть-чуть нисходящим, заставили людей все-таки продавать. На росте, когда была информация о том, что приняли SWIFT, а это была вторая половина 2023 года, вот он начал движение. И движение продолжается, хотя даже объемы уже просто, ну, видно, что объемы крупные, большие работают. Поэтому я думаю, что все-таки с Линком будет все нормально. Начал он жить банковской деятельностью, слава богу, приняли и работает. Вот как говорит о том, как должен работать блокчейн. Приняли, работает, используется. Дальше. Соланка. С Соланой у меня, как я и говорил, как бы выразиться помягче. Многие люди не любят эту Солану и не хотели ее торговать, но был стрим в начале 2023 года, когда Солана упала до 8. В момент стрима я не успел откупать, я Солану покупал по 11. И всем говорил, покупайте и не думайте, потому что Солан будет своей жизнью жить, и на ней очень много интересного будет. Посмотрите объемы. Объемы не спадали вообще все это время, начиная даже с 22 года, объемы постоянно большие. И рост видно. При этом, если опять же взять движение по тому же самому Доу, то посмотрите, как хорошо они отработали. Основное большое движение с коррекцией. Здесь еще только формируется то же самое движение. А здесь мы видим те самые 3 любимых движения по Доу. Паттерн. Мы не ушли ниже. Цена сформировала первую полку движения, то есть первое движение основное по Доу. Здесь у нас формируется второе движение, опять же это будет 3. И потом будет следующее, еще одно движение наверх. Я думаю, что Solana покажет очень хороший результат. Прям действительно реально очень хороший результат. Я как бы жду и надеюсь, что так произойдет. Дальше. Мне очень много после последнего стрима написали, покажите, пожалуйста, как настроить график, как работать с индикаторами, как понимать движение по графику. Если вы хотите, чтобы я это сегодня показал, напишите плюс. Я в таком случае с самого нуля для людей, которые только пришли в рынок или хотят немножко по-другому посмотреть на графики, как, например, я на них смотрю, потому что меня этому тоже научили очень давно. И я вам покажу, как это работает. Это простые инструменты, они бесплатные, они доступны на любом графике. Если это нужно, я прямо сегодня же это вам сейчас покажу, как настроить график на любой бирже с индикаторами, те, которые доступны, чтобы точно понимать, что вас ждет в ближайшее время для принятия решений. Если вам это нужно, я это сейчас сделаю. Вот один уже плюсанул. Еще хороший вопрос появился. А почему такие монеты, как Solana, Link и прочие держат уровни, а такие, как DOT, Atom, Starknet валяются? С дотом не все так однозначно. Здесь, скажем так, в прошлом цикле я тоже покупал дот, но я когда увидел, что на нем движение уже закончено и ничего интересного на нем не делается, и движения хорошего нет, кроме пафосных заявлений этого ада, была еще этот, который Кардана. Вот он еще тоже там заявлял, что они обгонят биткоин. Я когда послушал все эти бреды, сказал, все, надо продать монету и больше не использовать. Дота и ада у меня нет. Очень много Евгения плюсиков. пишет, Евгения, мы фибу обещали, так и плюсиков не мало. показали. Фигу мы еще всегда покажем. Фигу. Вместо Фигу фибы мы всегда- показали фигу. Женя, извини, пожалуйста. Фибу тоже покажем. Просто не всегда все получается, так как хотим. Да. Так, ну,
Если Плюсует. желание есть, ну, плюсует, но плюсует мало, потому что у нас смотрит, этот 84 человека смотрит, а заплюсовал 2. Ну, давайте, ладно, я попробую показать. Причем я не просто так вам покажу, как на это настроить. Я объясню, для чего это делается, как понимать то, что вы будете видеть, и вообще зачем вы это будете делать. Вы будете иметь полное представление, а не так, как вам в обучающих видео дают. Включите здесь, нажмите сюда, и у вас будет счастье. А я объясню каждое счастье для чего. Каждый человек, который приходит на биржу, увидит вот такой график в первый же день. Ничего интересного. Я это делаю график интереснее только для того, чтобы понимать, как будете вы видеть этот график. Он изменится. Вы вот сейчас видите один график, а будете видеть совершенно другой. И по-другому воспринимать любое движение и искать основные закономерности в графике. Я вам это объясню, покажу. Я делаю график полноценным, большим, чтобы можно было видеть и понимать, что вы дальше будете делать. Дальше. У нас есть объем. Я всегда объем присоединяю к графику, чтобы он у нас был полностью заходил на график. Можно поменять цвет. Почему? Потому что, во-первых, свечи у нас, ну, скажем, светлее. Вот такие я делаю свечи, чтобы их просто выделять на графике и при объеме, при захождении куда-то не заходить и не мешал график смотреть тот же самый объем. Теперь, когда вы посмотрите на объем, видно, что свечи разные, с объемом разные. Я обычно делаю там полуфиолетовый, он более интересный такой цвет. Вот. Видно. Это я делаю только для того, чтобы визуально разделить график. Вот объем и вот сам график. Теперь дальше что? Основное, что я всегда настраиваю, это самые стандартные основные это индикаторы, это MACD. Он обязательно должен быть у каждого человека, кто с MACD работает. Что нужно с MACD опять же сделать? Мне удобно, когда MACD находится вверху. Почему вверху графика он находится? Если цена приходит к какому-то пику, я хочу видеть, где цена имеет точку разворота. Именно на графике на индикаторе, чтобы он показывал, что в данном месте возможен происходить разворот. Видно? Видно. Это очень удобно. Если он находится внизу MACD, это не очень удобно, не все видно, и как бы график страдает визуально. Дальше. Обязательно я себе делаю стандартные настройки. Это стохастический RCI. Я его делаю вот для чего. Он мне нужен для того, чтобы я видел волны, когда стохастик показывает, какая медленная EMA скользящая или сам RCI где-то имеет точки пересечения. Вот, например, стохастик показывает, что в данном графике, вот в данном месте будет происходить изменение. Смотрите, цена здесь имела пересечение, и цена начала формировать отскок. Вот его видно, отскок. Вот он. Здесь на графике видно тот же самый RCI при пересечении. Вот это само движение. Мне это удобно видеть. Я подставил, посмотрел, что здесь будет движение. Вот всегда вы можете увидеть, что в данном случае у нас идет RCI выше EMA. Это говорит о том, что цена будет корректироваться вниз. Вот оно, движение вниз поймали. Видим это все. Дальше. Самое основное, что дальше я делаю, это настраиваю EMA. Это кто работает EMA-шками, они знают, что EMA обязательно надо делать. Это как некоторые используют линии, по которым видно, когда цена будет иметь пересечение, например, восходящее, либо нисходящее, когда длинная EMA будет пересекаться коротким. Если сверху, то это значит у нас будет крест, как обычно его смерти там называют. Или если восходящее движение, то снизу вверх будет короткое пересекать длинную скользящую. То у нас будет в таком случае движение вверх. То есть мы будем видеть на графике движение вверх. Какие я выставляю настройки? Я всегда делаю настройки согласно 7 дням.
Некоторые привыкли 50-ю или 100-ю скользящую. Я считаю, что это неправильно. Почему? Мы торгуем 7 дней, соответственно, мы должны ориентироваться на кратность 7 дням. Поэтому первое, что я делаю, это самая короткая. Я ее настраиваю согласно 7 дням и делаю максимально, то есть открытие-закрытие, максимум-минимум, деленный. Вот эти настройки делаю. Делаю ее самую яркую, чтобы ее просто всегда было видно. Самая короткая, она на графике. Если мы метку поставим, мы видим, где цена. Если вы сейчас присмотритесь к графику, я увеличу цену на графике, чтобы видно было. Теперь смотрите, как работает вот эта отметка на индикаторе. Если цена стремится вверх, сейчас я зафиксирую график, чтобы вам можно было показать. Если цена стремится вверх, то в таком случае мы видим вот этот значок зеленой цены, что цена растет выше 7-дневной EMA. Вы визуально видите, что цена стремится вверх. Вам удобно это смотреть. И наоборот, если вдруг цена пошла ниже, вниз, а сама 7-дневка EMA находится выше, то есть вот здесь будет желтая, она вот здесь будет значок желтый расположен. Вот здесь он будет расположен. Вы визуально увидите о том, что наоборот, цена имеет нисходящее движение. Для чего? Это для скорости принятия решений. Если цена пошла выше короткого мувинга, то вы видите, куда оно идет, вверх или вниз. Это визуально. Дальше. То есть вы его можете всегда различить. Смотрите на график и видите. Для чего это нужно? Это нужно, чтобы вы постоянно у графика не сидели и не втыкали, куда цена пойдет, и не смотрели на каждую свечь. Вы можете делать свои дела, но при этом вы будете видеть движение самого цены. Вот сейчас вы тоже увидите. Цена иногда отрывается, здесь тоже видно разрыв. То есть вы видите, что кто-то занес объемы, и цена начинает двигаться в какую-то сторону или продавать начинают. Вы видите движение это здесь. Дальше. 25-й обычно предлагают. Я делаю кратно 7, то есть 3 недельки. Некоторые делают 4 недельки. Это тоже, скажем так, дает возможность. Я ставлю 21. Это 3-недельный по 7. Открытие, закрытие, максимум. Я это делаю там другим цветом. Мне это удобно. Почему 3-недельный? Если вы посмотрите на график, то вы увидите, что у нас на каждом графике есть движение. Сейчас, секунду. У нас есть временные циклы. Те, которые циклы вы можете натянуть на график и видеть, что вот в данный момент, вот от пика до этого пика и следующего пика вы можете знать, что здесь какое-то будет движение цены. Скорее всего, 26 января цена пойдет здесь либо вверх, либо вниз, но вы будете знать эту точку контрольную. Как и здесь цена, обратите внимание, вот она тоже здесь же пошла по циклам, пошла вверх. Сколько этот у нас цикл длится? Если вы посмотрите, то это как раз получается там либо кратное 7, но разделенное на 3. То есть вот он 21 день. То есть вот этот цикл будет 21-дневный. И вы будете видеть его. Это всегда очень удобно. Но у этой 21-дневки я всегда отключаю метку. Она на шкале мне не интересна, она не интересует меня. Дальше. Следующее. Я ставлю, то есть у нас есть 50-дневный мувинг, тот, который люди привыкли к 50-дневному, но так как у нас нету 50 деленное кратное на 7, это получается либо 49, либо 56. Точно так же вы настраиваете. Так как у нас биткоин очень крупный актив, то можно ставить 56. Это очень удобно. По 56 дней смотреть мувинг. Он показывает очень четко. Сейчас увидим, что он конкретно показывает. На мелкокапах или на каких-то активах маленьких, новеньких можно ставить 49. Или даже 42 вам тоже можно посмотреть, как будет работать.
Теперь посмотрим, как он работает, этот 50-й. Посмотрите. Мы видим движение это 50-го. Свечка, проходит 50-й мувинг и уходит цена вниз. Формирует здесь либо дно, либо следующее движение. Вот здесь, если бы было сформировано движение по откату, мы бы увидели, как от 50-го мувинга цена оттолкнулась и пойдет вниз. Дальше смотрим, как он здесь работает. Цена от 50-го пошла наверх. Вы смотрите на график и видите, вот он, видите, движение от 50-го мувинга, но я вот там 56-й поставил. Видите, что движение от него всегда формируется. Здесь тоже смотрите, как свеча хорошо отработала. Столкнулась с 50-м и пошла вниз. И это говорит о том, что в данный момент преобладают, вот здесь цена, если преобладают продажи, это значит, что цена будет либо флетить, либо также будет снижаться. Если она снижается, мы смотрим, что мы не сняли эту свечу, то движение дальше пойдет вверх. Что дальше и происходит. Для этого нужны мувинги. Для этого вам нужно смотреть на график. И это все видеть в графике. Следующий. Обычно я ставлю, некоторые не ставят. Можно поставить 70-й. То есть кратное 70 по 10. Тоже интересный мувинг. По нему можно смотреть. Ну, вот я ставлю его вот таким вот. Чтобы неоднозначным он был, его смотреть удобно. Следующий. Есть 100-й мувинг, но так как у нас не делится, у нас есть 98, соответственно, 98 на 7 делится, это кратно, без всяких остатков. 98-й четко показывает 100-е движение. Я забыл его сделать красивым. Я его обычно выделяю каким-нибудь цветом, чтобы можно было его видеть всегда и понимать, где это и что это. Как он отрабатывает? Смотрите. Цена приходит к 100-му, отбивается и уходит вниз. Причем уходит резко, без повторов, без тестов, без всего. Как он его пробивает? Цена подходит. Вот если видно здесь, цена подходит к 100-му мувингу. Попробовала, протестировала. Объем начинает увеличиваться. И цена продолжает расти. И вот как раз вы видите все эти движения на 100-м мувинге. Вы уже можете понять, как играет крупный игрок, как вам поступить, например, если вы скальпите, как поступить вам с своими действиями дальше на бирже, продавать, не продавать. Кстати, вот этот очень интересный сетап. Хочу, чтобы вы его запомнили раз и навсегда. В свечном анализе вот это вот очень интересно, запомните раз и навсегда его. Вот этот. У нас есть две свечки. Ну, допустим, возьмем зелеными сделаем, чтобы видно было. Одна свечка зеленая, вторая свечка зеленая. Видите? Между ними находятся три нисходящих свечи. Вот они. Создают это движение 3. Если бы человек увидел, что здесь цена оттолкнулась от 100-го мувинга, и цена якобы идет вниз, но обратите внимание, третья свеча красная не зашла ниже цены первой вот этой свечи, следующая будет рисоваться обязательно зеленая свеча. Это стандартный сетап, 3 свечи на рост. Точно так же и на падение. Если видно 3 красные свечи и между ними зеленые, это значит движение будет продолжено на падение. Запомните вот этот сетап из этих свечей. В свечном анализе они всегда работают замечательно. И вот такие вот еще тоже сетапы интересные тоже покажу. Ну, потому что просто на графике так редко бывает, что все в одном месте. Вот этот вот сетап называется сэндвич. Почему он так называется? Когда свечи слеплены, в этот момент идет борьба между тем, кто продает, и тот, кто покупает. Вы всегда можете по нему определить следующее направление движения. Последняя свеча, вот она последняя свеча, она больше по высоте и по фитилям, и она медвежья свеча. Это говорит о том, что дальше движение вниз будет продолжено.
Вот именно вот этот сэндвич вам всегда может показать, что будет дальше. Здесь может быть зеленый с одной красной, здесь может быть несколько сэндвичей, но именно они будут показывать вам следующее движение. Запомните, вам будет проще дальше торговать и удобнее будет торговать. Дальше. Мы знаем, что после сотого обычно делают 200. Я не делаю 200, я делаю 147. Мувинг. Тоже интересный мувинг. Потом расскажу его. И последний. Так, метку на шкале я его уберу. И последний. 200. У нас нету 200, у нас есть 203, если делить на 7. И последний мувинг я делаю EMA, не ESMA, а именно EMA, потому что это длинная скользящая, она расширенная, Exchange Moving Average, она расширенная, поэтому по нему всегда длинная скользящая, всегда удобно смотреть. Поэтому я его делаю 203 максимальный. Ну и делаю так, чтобы его всегда было видно на графике. Точно так же посмотрите, как себя ведут эти мувинги. Теперь я хотел показать, в чем разница в графике. Смотрите, как выглядит график теперь. Вы видите на графике все эти волны, все эти движения. Посмотрите, как здесь хорошо и четко видны. Если вы работаете, неважно в каком таймфрейме вы работаете, но это нужно делать всегда, чтобы увидеть движение. Вот оно было сформировано первое движение, было сформировано второе движение. Здесь цена флетила, здесь был донабор, либо распределение. Здесь бы создается третье, последнее движение. Но как так получается третье движение, а мы вроде как еще тут расти собираемся? Да, скорее всего, возможно, но здесь я думаю, что все-таки движение не будет таким большим, и мы скоро развернемся и пойдем вниз. Поэтому вот всегда на графике видно эти все движения. Если вы присмотритесь визуально, все эти движения видны. Для этого эмашки вам и понадобятся. Например, увидеть, где в каком месте цена начинает ходить. Вот, видно это движение, что здесь принимается решение о донаборе позиций. Вы же видите, цена ниже уходит. То же самое. Все эмашки пробивают цену вверх, и цена пошла наверх. Все, движение сформировано вверху. Здесь видно все движения. Цена еще не приходила к 50-й, тот, которым вот мы говорили, что она будет там 50-я. И она, вернее, 100-я, она еще до 100-й даже не доходила. 50-ю вроде отскочила, но цена не продолжает движение вверх. Ждем либо коррекцию, либо движение вверх будет чуть выше продолжено и дальше уходит вниз. Куда мы можем уйти? Посмотрите внимательно последний 200-й мувинг. Цена 74 900, то есть 75. Мы на графике, то, что Гоша показывал там 20 минут назад, видели, что истинный ценовой диапазон это как раз 75 900, там 74 500 он был. Здесь вот он на графике показывает, это график Binance, показывает, что цена 74 900 это туда, куда цена может добежать. Вот по этим мувингам вы всегда можете эту цену видеть. Дальше. Что еще нужно понять, глядя вот на этот график, куда цена будет двигаться. Я рекомендую всем использовать обыкновенный стандартный набор. Это EMA. Скользящая средняя экспоненциальная. Для чего она нужна? Сейчас мы ее делаем. Так, стоп. Нам ее перетащить просто надо. Я ее всегда перетаскиваю на ниже диапазон, чтобы создать новый отдельный индикатор. Вот он. И обратно возвращаю в исходное значение 7. Это EMA-шка. Она мне нужна только для того, чтобы сделать новый индикатор. Новый индикатор при помощи EMA и RCI. Есть
Есть целые стратегии торговли по EMA и RCI. Беру целый RCI, перетаскиваю на EMA. Вот сформировали новый индикатор. У нас панелька слева появилась. Вот она. Это слева панель, она мешает, я ее всегда отдельно убираю. Без шкалы. Ну и делаю, чтобы нужно было ее смотреть по настройкам. Ничего не меняю. В том виде, как она была, в этом виде я ее себе и оставляю. Как вам удобно ее настраивать, так можете оставить. Я всегда раздвигаю диапазон 25-75 и выделяю обязательно середину канала. Все. Вот мы сформировали целый индикатор. Теперь посмотрите, как по этому индикатору мы очень четко можем понимать движение. Куда мы двигаемся. Если мы предполагаем, что у нас есть в графике момент, когда крупный игрок приходит в какую-то валюту там, и начинает, или в какой-то актив и начинает там что-то делать, мы видим, вот оно движение на RSI формируется. Вот это первое движение, которое сформировал крупный игрок. Мы видим снова, видите, от EMA отбивается, здесь отбилось от EMA, здесь отбилось от EMA. Значит, у нас формируется второе движение. Вот оно, смотрите, сформированное второе движение. Но посмотрите, как себя ведет EMA. Вот в данном месте. Она находится практически EMA-шка в середине канала, если относительно RSI смотреть. Но EMA здесь находится, RSI здесь находится сверху, но уже в середине канала. Это говорит о том, что формируется третье движение. Где это третье движение формируется? Вот здесь. Я его вот так выделю, чтобы было видно. А здесь уже формируется, когда у нас EMA сверху, а RSI уходит вниз. И это говорит о том, что в данном случае третье движение сформировано. Вот оно на графике уже присутствует. И после третьего движения всегда происходит либо коррекция, причем коррекция, обычная коррекция бывает, закрывают, как я говорю, сетап до начала основного движения. И я сейчас вам покажу, о чем я говорю, чтобы вы поняли. Вы можете дальше смотреть. Что делает цена в данном случае? Если мы видим, что у нас формируется еще что-то, то я вам скажу примерно следующее. Есть этап полки, я людям уже его давал, надо мной народ там посмеялся, но я объяснял, что можете как угодно относиться к этому, но есть такой сетап, когда по ДОУ формируются три основных движения. После третьего движения всегда происходит, всегда выбивают тех, кто встает в шорт. Выбивает вот таким длинным движением. Вот оно. Вот формируется здесь как раз вот эта цена. Когда свеч первая доходит до формирования это последней полки, третьей, но здесь свеча выходит выше. Она выбивает все это движение. То есть выбили шортистов, и тогда цена уходит вниз. Если мы видим три маленьких движения, то в таком случае мы увидим еще следующие три вот таких больших движения. А если мы видим два основных движения вот таких, это говорит о том, что сетап будет закрыт на окончании этих полок. Запишите себе куда-нибудь, запомните это все, вам это пригодится, я вам покажу, как это работает на графике. Например, берем маленький таймфрейм, 15-минутный. Откроем любую дату вообще, вот совершенно. Причем работает что вверх, что вниз. Смотрите внимательно. Вот здесь я вам покажу, как отработал в данном случае вот этот сетап, как он отработал, чтобы видно было. Посмотрите, у нас есть некая цена. Которая начала свое движение вот здесь. Это не говорит о том, что здесь сетап начался. Просто у нас здесь есть некая цена, самая низкая по графику. Вот она. Здесь эта цена есть. Цена начала двигаться куда-то, она пришла к своему пику, неважно, как она пришла. А вот дальше начинает работать тот самый сетап, о котором я говорил. Формируется первая полка, вторая полка, третья полка. Сетап закрыт. Только закрыт он в данном случае в обратную сторону. Для чего это нужно? Если вы видите формирование вот этой первой полки,
то обратите внимание, что после каждого вот такого движения формируется одна маленькая свечка, которая выбивает эти движения, то есть выбивает тех самых шортистов. Видите, лонг. Вот он первый лонг здесь был, небольшой здесь лонг. Движение это специально выбивает для того, чтобы сделать. Но и вот она тоже здесь, эта свеча, она всегда есть на каждом движении. Скажем так, статистически 70% она всегда есть. И вы можете всегда делать следующее, что либо цена дальше пойдет вниз, если вниз цена не ушла, то, соответственно, следующее движение цены будет наверх. Проверяем, правильно ли мы двигаемся, цена вверх. Вот она, цена пошла наверх. Теперь смотрите, что с ценой. Это 15-минутный таймфрейм. Мы определили, что цена пойдет наверх. Смотрим те самые движения. Вот оно, это движение, самая низкая цена. Проверяем себя по RCI EMA, проверяем по Stochastic RCI и по цене. Вот это самая маленькая цена. И мы видим, что у нас формируется первое движение, второе движение и вот то самое третье движение. Как еще можно себя проверить? По объемам. Вот эти объемы. Эти объемы всегда видно. И сформировано то самое движение, которое позволяет вам в рынке торговать. Теперь смотрите сюда. Видите, цена здесь меньше, а здесь выбивают опять последней свечкой. Это говорит о том, что движение будет направлено вниз. Обратите внимание, сетап закрыт. 1 к 1. Это вот все то, что я вам показываю, как именно за счет вот этого графика вы можете определить. Как только вы отключите все эти ямашки, чтобы не было вам ничего видно, график будет выглядеть совершенно по-другому, вы это не все здесь увидите. Посмотрите внимательно. Уже этих сетапов вы не видите, только за счет индикаторов. Но как определить вот в этом вот индикаторе весь этот шум, где это все будет? Не увидите. Вот как работает вот этот сетап, как это работает все, включая эти EMA. Для чего они все были нужны? Я обещал, что я объясню, для чего это нужно. Это нужно для того, чтобы просчитать будущее движение самого этого рынка. То, как вы будете видеть этот рынок и как будете видеть этот график. Так, дальше. Есть еще несколько индикаторов, которые вам позволят понять, что с ценой, куда будет идти цена. Эти индикаторы я вам дам, они самые простые. Это первый индикатор моментум. Индикатор моментум, он показывает всплески в цене. Вот обратите внимание, это когда приходит крупный игрок, вы его видите. Видите о том, как приходит крупный игрок. Как работает этот индикатор? Этот индикатор работает от нулевой медианы. Сейчас я сделаю дневку. В тот момент, когда моментум пересекает нулевой меридиан, например, снизу вверх, то цена будет расти. И наоборот, как только он пересекает движение вниз, то в этот момент можно вставать в шорт. Обратите внимание, вот я могу просто специально, не открывается, но попробую. Вот смотрите, пересек первый раз. Вот здесь можно было вставать в шорт. Вот здесь он пересек. Здесь можно было... Снизу вверх он шел. Здесь можно было вставать в лонг. Как и вот здесь тоже можно было вставать в лонг. Это все здесь видно. Видите эти движения? То есть здесь можно работать с моментумом. Моментум нужен, чтобы вы поняли, когда крупный игрок какое-то движение предполагает, как он в рынок приходит, какие объемы он приводит. Обратите внимание, была продажа, моментум провалился. Это вам сигнал о том, что в данный момент вы можете уже готовить себя к тому, что вы пойдете куда-то в лонг. Посмотрите, если бы вы здесь вставали в лонг, то вы совершенно спокойно здесь закрылись. Это и по RCI видно. И отработали, это короткие движения, опять же, но вы бы отработали и получили свои деньги. Что я еще обязательно использую к этому моментуму? Есть такой индикатор, кумулятивный индекс колебаний. Индекс колебаний, вот этот вот, я его делаю красным цветом.
Он очень интересен. Перетаскиваю его сюда же на график. На этом же графике. Сейчас я отключу левую панель, чтобы у нас не было левой панели. Посмотрите внимательно, как он работает. Этот индикатор, если их соединить, эти индикаторы, то работают они вот каким образом. Если вы видите, что два индикатора в какой-то момент времени пересекаются, значит здесь формируется какое-то одно общее движение. Видите? В данном случае красный кумулятивный колебание, кумулятивная дельта та самая, она показывает, что при переходе от самой низкой точки к самой верхней точке вы можете вставать в лонг. Проверяем. Если мы здесь встали в лонг, здесь бы мы совершенно спокойно с лонга выходили. Вот, смотрите. Так как здесь движение дальше еще идет, но у нас уже есть движение вниз, это говорит о том, что крупный игрок, мы знаем, что моментум показывает крупного игрока, крупный игрок здесь уже продал. Поэтому мы понимаем, что дальше нам цена уже наверняка будет либо флетить, либо будет готовиться к тому, что она пойдет вниз. Как и здесь, посмотрите, цена. Здесь крупный игрок вышел, все, мы понимаем, что после выхода крупного игрока цена пойдет вниз. И это видно на любом движении. Вот здесь крупный игрок вышел, все, цена пошла вниз, сваливается. Вот эти два индикатора очень хорошо работают вместе. Но если к нему, к индикатору, сейчас, секунду, я уберу. У меня тут. Секунду, прошу прощения. Есть еще один индикатор, который называется средний истинный диапазон. Диапазон имеется в виду цены. Вот я его делаю дополнительно на график. Я его делаю желтым, он мне так удобнее, чтобы понимать, куда у меня будет идти движение цены. Опять же, я его совершенно так же перетаскиваю на этот общий график. Теперь смотрите, как этот график работает. Я вот опять же слева панель отключу, чтобы не мешало. Теперь смотрите, как это все хозяйство работает. Если мы видим, что все три цены, вот нам надо найти пиковую цену, например, на 4 часах всегда видно. Вот посмотрите, очень хорошо, вот здесь заметно. Все три графика где-то в каком-то моменте соединяются. Это говорит о том, что здесь в данный момент крупный игрок, во-первых, вышел, во-вторых, цена уже больше не будет продолжать расти. Это истинный ценовой диапазон, он так показывает, что здесь больше не будет никаких денег, денег уже здесь в рынке нет. Плюс, помимо этого, цена показывает, что она уже находится на каких-то пиковых значениях. Проверяем себя. Действительно, цена дальше уже просто никуда не идет. Все. Здесь она сваливается, уже продажи начались. Причем, что самое интересное, есть сетап, который я показывал раньше. Как определить, что у вас идет в рынке разворот, какой-то разворотный сетап. Я его всегда вам показываю. Вот он, разворотный сетап. Смотрите внимательно. Первое движение, второе движение, третье движение. Вот этот сетап. Дальше, после него формируется следующее движение. Сетап должен на самом деле работать вот так. Но так как у нас не было движения продолжения самого сетапа, говорит о том, что цена будет нисходящая. Вот этот разворотный сетап вы можете определить еще дополнительно, где, в какой цене, как дальше будет двигаться. Дальше, если мы посмотрим на индикаторы, индикаторы это и показали, что все, скажем так, вот желтый индикатор назовите просто волатильность рынка, что волатильность будет падать, что и происходило дальше. Волатильность падает, цена деградирует, и она падает, цена. Вот что касается индикаторов. Как работать с этими индикаторами, как вам пользоваться, будет ли вам это удобно, не будет ли это вам удобно. Каждый принимает решение самостоятельно. Но я вот рекомендую пользоваться и таким вот образом. Во-первых, вам это поможет пользоваться ценой, пользоваться графиком правильно и видеть в график немножко по-другому, как видят его другие люди. Здесь вот у вас формируется, кстати, совершенно случайно увидел.
может быть, нарисую сейчас людям. Куда он будет пробиваться? Вверх или вниз? Посмотрим. Если посмотреть на индикатор EMA и RCI, они растущие, значит цена будет расти. Скорее всего, мы увидим движение вверх. Но я думаю, что все-таки вниз. Потому что все равно цена, если посмотреть на эти индикаторы, они уже показывают пересечение, как я и говорил. Если мы видим какое-то пересечение по индикаторам, то с большей долей вероятности рынок пойдет против этих индикаторов вниз. Значит, и здесь тоже цена может пойти вниз. Но посмотрим, куда поведут эту цену. Все зависит от того, как будут работать эти опционы. Вот все, что я хотел рассказать, вам показать. МС, спасибо большое, очень даже познавательно. Я думаю, что многие его пересмотрят еще раз. Да я смотрю, много ушло со стрима. Неинтересно людям было смотреть. Ну, наверное, неинтересно. У многих, наверное, либо свои наборы, либо слишком сложно, наверное. Ну, я показал самое простое. То, что действительно нужно, и объяснил зачем. Ладно, Вот в любом случае, в следующий раз будем разбирать ФИБу, как она работает Да, на а то, этих же самых а то графиках. нас Евгения уже закидает помидорами, по-моему, если мы не Нет, она вон нам разберем. огонек нам скинул. Да. Ну вот хорошо, написал просто с индикаторами. Опять-таки, просто с индикаторами согласен, но это всегда не панацея. Подтверждение нужно получать по-разному. Это не только индикаторы, Мэс правильно показал, это и свечные паттерны, это индикаторы. Все, что вам может позволить максимально точно убедиться, что вероятность движения цены у вас будет правильная. Ну и, конечно, риск и money management никто не отменял. А с индикаторами, ну, каждый ищет для себя тот набор, который ему нравится. Вот МС показал свой, ну, на мой взгляд, прекрасен. С точки зрения настройки. Это самый простой индикатор, который работает на любых таймфреймах. Вот вы как бы сделали его один раз и больше его не меняете. Вы его делаете относительно, опять же показываю, как его правильно настроить относительно минуток. Вы делаете минутный график, и внизу смотрите шкалу. Это обязательно должно быть 4 часа. То есть, если мы видим, что по московскому времени 20:30, то здесь должно быть 16:30. И он у нас тут 16:30. Все. После этого вы уже просто двигаете график, но при этом не меняете таймфрейм. И вы в таком случае будете видеть график правильно. Вы просто переключаете таймфреймы уже вверху, то, как вам удобно с графиком работать. Там часовик, например, или еще чего-то. В таком случае у вас график будет настроен правильно, и вы видите правильную работу индикаторов. Посмотрите, индикаторы отработали, цена пошла вниз. Я уже это показывал. В том числе, смотрите, где находится RCI. Если RCI находится под EMA, то с большей степенью вероятности цена будет деградировать, она пойдет вниз. Если RCI находится над EMA, то с большей степенью вероятностью цена пойдет вверх. Вы эти цены все увидели, отработали и посмотрели. Например, здесь то же самое, есть движение по Доу, то есть тот самый разворотный паттерн. Мы всегда говорим о трех этих основных движениях. Вот это, смотрите, первое движение, второе движение, третье движение. Мы их видим. Вот она, первый всплеск, второй всплеск, третий всплеск. Мы видим, что здесь идет цена под RCI, то есть здесь было закончено те самые три движения. Что такое три движения по Доу, если вы помните, это те самые основные первые три движения. Раз, два, три. И это разворотный паттерн. Три движения – это всегда разворотный паттерн. Ищите в графиках тройки. Запомните это раз и навсегда. На любом графике, хоть акции, хоть вы на Форексе торгуете, хоть вы в крипте, любая монета совершенно, ищите тройки. Если в монете вы тройки не видите, и монета, бог ее знает, как называется, то крупного игрока там нет. Потому что крупный игрок всегда работает по движениям Доу. Если вы видите тройки на графике, вы всегда будете с вероятностью в 90% точно определять следующее движение. Вот как я здесь показал, что у нас есть три самые движения, последняя свеча должна быть выбивающая. Вот она, это движение, цена выбивающая. Эта цена, кстати, выше предыдущего хая.
Поэтому здесь мы уже видим, что, может быть, цена здесь что-то такое творит. И посмотрите, как она себя ведет. Она себя ведет просто по-дурацки, она скачет. Некоторые скажут, что это паттерн Адам и Ева. Некоторые, да, скажут, что это Адам и Ева, пожалуйста. Вот. Есть и такой, оказывается, паттерн. Можете по нему посмотреть, как он работает, каким образом он отрабатывает. Если цена вниз, то он потом пойдет вниз. Он так работает. Никогда паттерн Адам и Ева не работает в разнонаправленно, он работает в одну сторону. Опять же, смотрите, что показывает RCI. RCI показывает, что у нас движение уже где-то уже там заканчивается. Но, опять же, RCI находится под EMA с большей степенью вероятности. Она может точно так же отбиться и цена уйти вниз. Вы видите за счет индикаторов весь этот график, как работать. Может быть, кому-то поможет. А в начале движения, помимо объема, было подтверждение по всем 4 индикаторам, включая MACD. Конечно, вы подтверждаете это все, в том числе графиками MACD, я же еще раз говорил, он показывает те самые движения. То есть, если вы вдруг не поняли, как я это объяснил, те самые 3 движения, посмотрите всегда на MACD. MACD те же самые 3 движения по Доу покажет. То же самое первое движение, второе движение, третье движение. Дальше идет деградация цены. У нас всегда перед 3 движениями есть провал в цене. Вот он. Найдете вот этот провальчик. Вот он. Здесь увидите, здесь его увидите, здесь увидите подтверждение. На MACD увидите подтверждение. С огромной долей вероятности, если вы вот здесь встанете в лонг, вы заработаете. Увидите третье движение, заканчивается. Вот здесь уже можно было с рынка выходить, потому что для чего держать деньги в рынке, если вы не хотите дальше, там цена просто не будет расти, зачем платить комиссии? Вы здесь вышли, все, заработали. При этом вам не важно, где вы зайдете, даже если вы зайдете после первого движения. Вот увидели вы, что вот здесь низкая цена, здесь вы не успели зайти, вот он этот объем. Вы ищете, где начинается вот эта свеча. Да и неважно, вы здесь можете просто зайти, и вы будете знать, что и следующие 2 движения вы возьмете. Здесь просто выйдете, и все. И вот вам этот скальпинг на 2 движениях, вы заработали, сняли деньги. Вот за счет вот этого всего у вас уйдет жадность. Вы не будете жадными. Почему? А зачем жадничать, если вы и так знаете, что вы правильно зашли по 3 движениям Доу, подтвердили вам все эти индикаторы, причем подтверждают все индикаторы, что вы находитесь в этих 3 движениях. Все индикаторы вам это покажут, пожалуйста. И здесь то же самое. Движение всегда заканчивается, когда RCI сверху вниз пробивает EMA. И наоборот. Если движение вверх идет, то в обратную сторону. Ну вот, Да, объяснил. Плюс сами EMA-шки показывают кресты, тоже дают дополнительное понимание. Но они, правда, немножко могут запаздывать, но все равно. То есть по всем направлениям. Кстати, если вы обратили внимание, МС, я тоже, с учетом даже своей сборки, которую очень давно собирал, все равно отдельной вкладкой, отдельным сохранением я использую MACD, RSI в любом случае. Потому что это, это такие основные, да, классические индикаторы. Это индикаторы, классические индикаторы, да, вот эти вот. Они отработали уже 150 лет в рынке, формировали эти индикаторы. Я не говорю, что их сделали 150 лет назад. Просто эти индикаторы RCI, они были придуманы только для того, чтобы вы точно понимали движение цены. Где есть сила игрока, где силы игрока нету. Например, вот здесь вот видно, что силы игрока нету. Если бы мы здесь где-то зашли в лонг, мы заработали бы. Причем очень хорошая цена. От 100 до 109, это 5000 до... Нет, 10 тысяч цена движения. Ну, он там чуть правее, видите, там в 5 часов моментум дал подтверждение импульса. Конечно, вот мы видим это движение. Пожалуйста. Угу. При моментум этом, отлично видите, реагирует на импульс. Потому что моментум показывает деньги в рынке, да, крупного игрока. Обязательно для использования. Поэтому, если вы видите крупного игрока, это все, пожалуйста, вы просто ждете тот момент, где у вас есть движение. Красный индикатор, вот этот, который Аси, я его вам дал, он показывает, то есть кумулятивное движение цены, он показывает, где этот игрок.
Если видно, что это крупный игрок, он еще раз продается, потому что все индикаторы вниз ушли, а крупный игрок еще раз продается, потому что дельта находится вверху. И в момент его продажи дельта падает, и она падает до нуля. То есть, то есть все эти индикаторы работают относительно нуля. Поэтому ноль я всегда заставляю, чтобы он здесь всегда был, его видно было, и по нему можно было торговать. А он достиг нуля, все, пожалуйста, движение пошло вверх. То есть крупный игрок опять начал делать. Кто у нас на 20 января? Это 20 января закупался, 20 начал закупаться Трамп. 11 тысяч было куплено биткоинов и этим, как его называют, Майклом Сейлором. Мгм. 500 биткоинов там еще кто-то купил, крупная компания японская. Вот они, пожалуйста, вот это движение. Крупный игрок купил, цена провалилась. Сейчас, скорее всего, и цена, видите, вот она вернулась вот в этот ценовой диапазон. Она сейчас как была на 105,7, и здесь она на 105,7. То есть это говорит о том, что, скорее всего, рынок еще остывает вот после этого движения. Дальше движение, может быть, вверх пойдет, если кто-то крупный игрок будет покупать, но, может, цена с большей вероятностью, если глядеть на индикаторы, пойдет вниз. Как эти всплески отрабатывали на 15 минутках? Очень интересно эти всплески смотреть. Сейчас я покажу этот всплеск, когда его очень интересно видеть. Всплеск цены. Вот смотрите. Надо график подвинуть, чтобы было видно. Вот этот всплеск цены. Крупный игрок готовит движение. Вот оно, это движение прошло, пожалуйста. Все его видно. Используйте, если кому-то это интересно, кто-то хочет по-другому видеть немножко графики, разбираться, это всегда очень удобно. Вот здесь я вижу тот же самый разворотный паттерн в самом последнем движении. Его здесь видно. Те самые тройки, про которые я вам говорил, пожалуйста, вот эта тройка. Цена наверх не пошла, вот она. Видите, она здесь должна пойти была вверх, и дальше сетап должен был пробиваться наверх. Но сетап не пробился, он пошел вниз. Значит, весь этот рынок вот с этой вот цены, он находится, скажем там, в не очень хорошем состоянии. Кстати, вот опять же, посмотрите, очень интересная вещь. Вот здесь покупался крупный игрок. Запомнили вот это движение? А вот здесь то же самое движение, закупался мелкий игрок. Совершенно два одинаковых движения. Здесь кто-то поменьше закупался. Трамп, наверное. Все, я вас всех утомил. Всем спасибо. Передаю вам график. Да, спасибо большое, МС. Я сейчас быстренько покажу как раз то, что по эфиру было, и, наверное, будем заканчивать. Уже сегодня, я думаю, что достаточно посмотрели. Просто по эфиру запускал модель, хотел сразу ребятам показать в подтверждение того, что может быть сейчас. Если помните, сейчас еще раз вернусь на график, еще раз подтверждение дам. Потенциально, как может выглядеть эфир. Если сейчас цена даже попытается прорваться через отметку 3400, вероятнее всего ее через день-два скорректируют, либо раньше. И если ее скорректируют, то потенциально первый уход это 3200, то, о чем мы говорили, ключевые уровни 3200, и дальше ниже мы можем увидеть отметку в 2900, чуть подальше. Вот здесь. Если вернуться обратно на график, сейчас закрою вот это и включу вот это, то вот на 6 часах очень хорошо видно. Это то, что касается зон откупа, о которых я говорил. Это средняя граница регрессивного канала и вот эта зона. То есть, если цена удержится здесь, в зоне 2900-3000, если вообще ее дадут, что потенциально один из вероятных развитий событий, пока в нисходящей динамике идем, то отсюда будет отличная возможность зайти на какие-то локальные трейды. Я смотрю, обратите внимание, 4 и 6 часовой график. Здесь же эта же зона в районе 3000. Ну вот, наверное, все. Ребят, всем спасибо, кто нас сегодня поддерживал. Всем спасибо за лайки и комментарии. Спасибо большое МСу. Если вы не пролайкали, то пролайкайте обязательно. Также подпишитесь на канал, если вы еще не подписаны. Напишите комментарий после того, как сохранится, значит, это видео.
Это тоже помогает алгоритмам Ютуба развивать канал. Да, И напишите, подпишитесь. пожалуйста, да, Да, Гош, я просто, перебью прям 3 да. секунды, простите, Христа ради. Напишите, пожалуйста, в отзывах, нужно еще такие обучалки делать или нет. Прям в отзывах пишите, что бы вы хотели узнать. Я могу вам показать, как заходить в сделки на фьючах, на споте, как правильно закупаться. Могу это вам показать. Как заходить на фьючах сделки безопасно, чтобы вас не смывало. Покажу, каким образом набирать позицию правильно, чтобы опять же вас не смыло. Я это могу показать. Меня смывает периодически, потому что я показываю одно, на самом деле делаю так же, как и все, с риском, но азы все равно знать нужно. По крайней мере, новичкам это точно 100% пригодится. Это я знаю, потому что многим я показывал. Нужно ли показать обучающий этот видео то есть, чтобы мы на стриме разобрали, как работает FIBA. Я покажу, как формируются FIBA. Много, разные виды под разные графики, под разные движения, под разные задачи. FIBA не одна, чтобы вы не думали. Это пишите все это, если нужно, пишите под этим, под стримом, потом под видео напишите, пожалуйста, что бы вы еще хотели. Могу скинуть книги обучалки разные. Есть книги, индикаторы разные. Их много. К самому активному сделаю отдельный подарок лично от себя, чтобы вы тоже понимали. Обязательно посмотрите в телеграм-чате нашего канала. Там есть, зайдите в шапочку канала, перейдите в раздел ссылки или медиафайлы. Там очень много книг МС отправлял ребятам. Думаю, что будет полезно тем, кто этого не видел. Еще раз посмотрите. Там очень хорошие, интересные книги. Также в комментариях, чем больше будет активности, тем больше это сподвигнет нас для вас сделать вот такой вот обучающий стрим. И я думаю, что МС много что интересного из своего опыта расскажет. Вот, Да, наверное, все, всем да. спасибо большое, да. Спасибо огромное, До ребят. свидания. Всем Лайки хорошей и недели. пишите, чего Да. хотите увидеть. Да, подписывайтесь, пишите, ставьте комментарии. Все ссылочки на все биржи, на каналы, на гостя, все найдете в описании, все там есть. Вот. Ну, а я с вами прощаюсь. Всем спасибо и до новых встреч.